하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Благодарим за искупление наше, что даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 또한 교회의 지체로 이 땅에서 살아가게 하심을 И 감사합니다. также благодарим, что мы стали членом этой церкви, живя в этой жизни. 주님 다시 오신다는 약속을 늘 기억하도록 일깨워 И 주시옵소서. пробуждай нас, Господь, чтобы мы всегда помнили о втором пришествии Господа и жили. 주님의 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 돌리는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою благодать, 주시옵소서. чтобы могли всегда являть славу Твою Божию, проявляя послушание Слову Твоему Божьему. 주님의 역사에 저희를 사용하셔서 더 많은 사람들이 주님께로 인도될 수 있도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, Господь. Используй нас в деле Твоим Божьим, чтобы через нас как можно больше людей были приведены к Тебе, Господь, обратились к 이 Тебе. 시간 주 성령께서 주장하여 주시고 저희를 진리 가운데 살도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Направляй в этот час, Господь, Духом Святым Божьим, и дай Твою благодать, что мы жили всегда по Слову Твоему. 특별히 어떠한 그릇된 가르침에도 희생되지 아니하도록 진리로 인도하여 Веди нас всегда, 주시옵소서. Господь, к истине, чтобы мы никогда не стали жертвами каких-то неправильных, ложных учений. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 고린도전서 15장 15 глава 1 Коринфянам. 15장 12절에서 19절입니다. С 12 по 19 стихи будем читать. 15 глава с 12 по 19. 같이 Если же о 읽어보겠습니다. Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша. Притом мы оказались бы лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали вы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскрешал, если, то есть, мертвые не воскресают. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна, вы еще во грехах ваших. Поэтому и умершие во Христе погибли. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. 여기 이제 부활은 성경의 핵심적인 가르침입니다. Вообще воскресение является вот существенным учением Библии. 그리고 예수 그리스도의 부활은 역사적 사실이고 수많은 당대의 증인들이 있습니다. И воскресение Иисуса Христа это было историческим, реальным фактом, и к тому же было очень много свидетелей этого воскресения. 성경도 그 사실을 명백하게 기록하고 있습니다. И Библия об этом факте четко и ясно написана. 그런데 그런 핵심적인 가르침에서 가르침을 부인하거나 사소한 어떤 차이를 가르치는 사람들이 꼭 있어 왔어요. Но всегда на протяжении истории были люди, которые либо отрицали вот этот исторический факт, да, либо вносили какие-то небольшие какие-то изменения в худшую сторону. 12절에 И 보면은 в 12 стихе 그리스도께서 죽은 자 가운데서 다시 살아나셨다고 전파하고 있다는 거예요. о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых. 근데 너희 중에서 어떤 사람이 То как некоторые из вас, 하나님을 некоторые из 믿고 вас, да, 자기도 신앙이 있다고 교회 가운데 지금 참여를 하고 있는데 это причастники церкви, да, которые веруют в Бога, считают, что у них есть вера. Вот эти некоторые, 어떤 사람들이 어찌해서 죽은 자 가운데서 부활이 없다 하느냐 то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых. 책망하는 То есть 말이에요. идет обличение. 부활이 없다고 하거나 Либо что нет вообще воскресения, не было. 부활을 말하지 않거나 Либо не говорят совсем о воскресении. 혹은 부활을 말하되 형식적인 것으로 그쳐버리거나 Либо говорят о воскресении, но завершают чем-то вот формальным. 이런 사람들에 대한 책망이 필요합니다. То есть требуется обличение вот таких 그러니까 людей. 정통적인 교리에 대한 차이점을 가지고 말하는 사람들이 교회 중에 늘 있어 왔던 겁니다. 처음부터. С самого начала были люди, которые говорили, да, вот что-то вот неправильно вот насчет самого важного. 자,
너희 중에 어떤 사람들이 부활이 없다고 말하는데 Пусть среди вас есть люди, которые говорят, что нет воскресения. 자, 포커스를 잘 Но 보세요. вот посмотрите, на что они фокусируют. 이 사람들은 부활이 있다 없다에 초점을 맞추고 있잖아요. Вот они же как, они фокусируются, либо есть воскресенье, либо нет воскресения. 근데 Да? 부활이 없다고 하는 말에 근본적인 아주 중요한 내용이 담겨 있는데 Но когда говорят, что нет воскресения, они вкладывают какое-то очень базовое, основное содержание. 부활이 없다고 말하는 사람은 구원의 진리를 무너뜨리는 사람입니다. А человек, который говорит, что нет воскресения, он как бы разрушает, наверное, всю вот эту истину о спасении. 여러분, 있다 없다보다 더 근본적인 문제는 13절에 나와 있어요. Более важный вопрос, чем есть или нет воскресения, вот как раз описан в 13 стихе. 만일 죽은 자의 부활이 없으면 그리스도께서도 살지 못하셨으리라. Что если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. 자, 그러니까 Поэтому 부활을 부인하는 사람들은 결국 예수 그리스도의 부활을 받아들이지 않는 사람, 거짓으로 만드는 사람들인 거예요. те люди, которые вообще отрицают, да, факт воскресения, значит, они не могут воспринять, не воспринимают факт воскресения Иисуса 즉 Христа. Считают, что это 그리스도의 было ложью. 부활이라는 가르침을 무너뜨렸기 때문에 И поскольку вот обрушилось это учение, да, что Христос воскрес, 이건 어디하고 연결이 돼요? и с чем это будет связано? 하나님의 구속의 은혜를 거짓된 것으로 만드는 거예요. То есть они вот эту благодать Божьего искупления делают ложным. 자, 복음의 핵심이 뭐죠? А суть Евангелия в чем заключается? 우리 15장 3절에 В 보면은 15 главе 3 стихе. 성경대로 그리스도께서 죽으시고 장사 지낸 바 되었다가 Умер за грехи наши по Писанию, был погребен также по Писанию. 성경대로 사흘 만에 И в 부활했다. третий день воскрес по 예수 Писанию. 그리스도의 죽음과 부활입니다. То есть суть заключается в смерти и воскресении Иисуса Христа. 그런데 부활을 제해버리면 Но когда они убирают, исключают воскресение, так, 구속이 사실인지 아닌지 우리가 무엇으로 증거를 чем 삼을 수 мы 있느냐 그 можем 말이에요. доказать, что искупление действительно имело место или 이건 нет? 단순하게 부활을 부인하는 것이 아니고 근본 получается, 구원의 근본 진리를 무너뜨려 버리는 Не 거거든요. просто отрицается факт воскресения, но как бы разрушается вот вся вот эта истина о спасении. 이거는 심각한 문제였던 Поэтому это, в 겁니다. общем-то, серьезный вопрос. 그래서 만약에 부활이 없다면 Хорошо, если не было воскресения, 그리스도의 부활도 없었을 значит 것이고 и Христос не воскрес, 그럼 우리가 예수 그리스도의 죽음과 부활을 전파한다는데 그것도 헛된 것 아니냐. тогда и проповедь наша будет тщетна, да, что Иисус вот умер, там воскрес. Это 그럼 такая 우리가 проповедь тщетная. 있지도 않은 부활의 사건을 증거하고 있으니까 우리는 그러면 거짓 증인으로 발견되지 И 않겠느냐. тогда мы являемся лжесвидетелями, да, о Боге, если мы проповедуем того, чего не было. Так? 그래서 Да, Павел 죽은 говорит. 자가 다시 사는 것이 없다면 Вот если бы не было воскресения мертвых, 우리의 믿는 기초가 완전히 사라지는 겁니다. тогда основание нашей веры полностью исчезает. 우리의 죄의 문제는 해결되지 않아요. И тогда и в наш вопрос со спасением, с 여전히 죄 грехом, 가운데서 우리는 살 수밖에 없을 것이다. не решается нам все так же, придется жить во грехе. 그래서 19절에 보면은 Поэтому в 19 стихе 우리의 바라는 것이 다만 이 세상뿐이라면 если мы надеемся только в этой жизни на 모든 사람 Христа, 가운데 우리가 더욱 불쌍한 то 자니라. мы несчастнее всех 그러니까 человеков. 성경은 진짜 불쌍한 사람과 진짜 행복한 사람의 누군가를 구별을 하고 То есть 있습니다. Библия, да, она четко разделяет, кто самый несчастный человек и кто самый благословенный. 부활을 받아들이지 않는 사람은 가장 불쌍한 사람이 되는 거예요. Тот, кто не принимает факт воскресения Христа, является самым несчастным. 부활을 받아들이지 않으면 그 사람이 어떻게 하나님의 뜻대로 사람으로서 어떻게 살아갈 것인가 하는 방향과 목적을 잃어버린 사람이거든요. Если не принимает факт воскресения, тогда он потеряет вот это направление своей жизни, да, как жить по воле 이 Божией. 사람은 세상 풍속을 따라서 흘러갈 수밖에 Ему 없어요. ничего не остается, как плыть по течению этого мира, по традиции этого мира, 죄 обрядов. 가운데 살 수밖에 없는 사람인 겁니다. Ничего не остается, как жить ему во грехе. 자, Так? 그래서 Поэтому- 성경에 어떤 중대한 가르침이 있는데 И поэтому Библия содержит, да, очень важные какие-то учения, 항상 교회 안에서 но вот именно всегда в церкви, 이 внутри 중요한 церкви, 가르침을
왜곡하는 사람들이 늘 있어 왔다, 일어났다 그 말이에요. Всегда возникали или были люди, которые вот искажали вот это важно, что-то очень важное. 부활이 없다 무슨 말이에요? Что означает нет 이거 воскресения? 완전히 세상 사람들의 생각이잖아요. Это вообще полностью мирское суждение. 내일 죽을 테니까 그러니까 먹고 마시자 Если 하리라. завтра умру, значит сегодня я буду есть, пить, веселиться. 그러니까 지금 잘 먹고 잘 사는 게 중요하다고 지금 말하는 것하고 똑같은 Ну, то 거예요. же самое, как сейчас говорят. 필연적으로 그런 쪽으로 삶이 기울어집니다. Неизбежно, что ты будешь жить так, что вот сейчас нужно вдоволь насладиться всеми прелестями этой жизни. 이런 사람만 있는 게 아니에요. Но, оказывается, не только такие люди были. 부활은 이미 지나갔다고 말하는 사람도 있어요. Были люди, которые 교회 안에서. говорили, да, в церкви именно, что воскресенье уже прошло. 처음부터 그랬습니다. С самого начала так 여기 говорили. 잡아두시고요. Оставьте закладку здесь. 디모데 후서 2 Тимофея. 디모데 후서 2장 2 глава, 18절입니다. 18 стих. 18절 같이 한번 читаем. 읽어보죠. которые отступили от истины, говорят, что воскресенье уже было, и разрушают некоторых веру. 진리에 관하여 그릇된 사람들이 있는데 Отступили некоторые от истины. 이것은 암과 같다 그 말이에요. 17절에 И 보면. как в 17 стихе, это похоже как рак, на рак. 그래서 부활이 이미 지나갔다고 한다는 거예요. Значит, все, воскресенье уже прошло, уже было, говорят. 그렇게 주장하고 믿는 것은 자유겠지만 Конечно, каждый свободен вот так вот верить, да, и настаивать на этом. 그것이 다른 사람들의 믿음도 무너뜨린다는 Но 거예요. тем самым из-за этого разрушается вера других людей. 자, 우리가 Вот мы, 보통 그 흐람에 가면은 когда вот в храме оказываемся, 이수스 와스크레스 써졌잖아요. там же Христос воскрес, да, пишет. 거기에 내포하고 있는 뜻이 Ну 뭐예요? какой же смысл вкладывается-то? 그냥 부활만 얘기하는 말이라고 착각하지 Мы 마세요. не должны заблуждаться, думая о том, что там говорится только о воскресении. Христос. 초대교회 당시에 사도들이 복음 전할 때 예수가 부활했다 이렇게 전했어요. Вот апостолы в ранних церквях, да, когда благовествовали, они говорили, что Иисус, проповедовали, говоря, что Иисус воскрес. 단순하게 부활을 얘기했다고 착각하면 안 됩니다. И поэтому не надо просто думать, надо заблуждаться, думать, что они говорили только о воскресении. При этом, 사도들이 예수가 부활했다라고 얘기할 때에 когда апостолы говорили о воскресении Христа, 필연적으로 그 안에 예수 그리스도의 죽음과 장사가 내포가 돼가지고 있는 거예요. то 그 안에 들어있는 неизбежно 겁니다. там включен как же вот это есть внутренний смысл, что Иисус сначала умер, потом был погребен. 여러분 Так. 그 사실을 기억을 해야 돼요. Поэтому даже помните об этом факте. 그냥 예수가 부활했다 그러니까 무슨 어떤 좋은 표어로 생각하면 큰일 납니다. Не надо думать, что вот Христос воскрес, это какой-то хороший девиз, слоган и все. 제자들은 죽음과 장사된 거를 전제로 부활을 얘기했던 Но 거예요. вот ученики, они обязательно говорили о воскресении, имея уже, да, в виду, что было смерть и погребение. 죽음에 대한 의미를 말하지 않고 부활했다 이것만 얘기해버리면요. Если не говоря о смерти, да, будем говорить только о том, что воскрес Иисус, 이건 복음이 아니에요. это не благая весть. 이해되셨죠? понятно. 복음이 될 수가 И 없어요. невозможно, чтобы это стало благой вестью. 죄 사함이 없는 복음이 어디가 있어요? Где есть такая благая весть без прощения грехов, так ведь? 그래서 부활만 얘기하면은 그건 복음이 아니라는 것. Значит, то, что если говорить только о воскресении, это не благая весть еще. 그리고 예수님 피로 우리 죄를 예수님의 죽음으로 우리 죄를 용서했다만 얘기하는 거 있잖아요. Или, допустим, говорят, что смертью Иисуса Христа, вот кровью Его, наши грехи прощены, только об этом говорят. 그것도 불완전한 Это 거예요. тоже несовершенное еще изложение. 부활이 전제가 되지 않으면 Если там не 부활을 имеется в 얘기하지 виду 않으면 еще воскресенье, об этом не будут говорить о воскресении. 죄 용서는 했어요. Хорошо, получили прощение грехов. 근데 그거 누가 한지 어떻게 알아요? А кто это сделал, как человек может узнать? 부활로 그걸 증거하는 건데. Потому что доказывается же воскресенье. 그래서 죽음과 부활을 얘기해야 되는 겁니다. Потому что 죽음과 обязательно 부활. говорить о смерти и о воскресении. 우리도 전도 집회 때 그 부활 문제를 그 Также 빠뜨리고 가는 경우가 있어요. бывают такие моменты, когда мы, да, вот,
иногда пропускаем, не говорим о воскресенье на библейских семинарах. 물론 우리 전체적인 Конечно, все мы 우리가 전하는 복음의 내용 속에서 부활을 무시하지는 않고 있지만은 как бы не игнорируем вот этот факт, да, при благовестии, что Иисус воскрес. Но 그래서- бывает иногда упускаем. 가능하면은 Поэтому по возможности 하여튼 부활까지 짧게라도 얘기하는 게 хоть 맞습니다. кратко нужно говорить о воскресении обязательно. 왜냐하면은 예수님의 죽음으로 우리가 죄 사함을 얻어요. Потому что смертью Иисуса Христа мы уже получаем прощение грехов. 그리고 이- 장사되고 부활함으로 말미암아서 우리가 하나님 앞에서 의롭다 하심도 얻어요. И также благодаря погребению и воскресению мы же оправдываемся через это. 그렇게 네. 해야만 하나님과 함께 할 수 있는 거예요. 이 только 의로워져야만. Мы должны обязательно еще оправдаться, чтобы быть вместе с Богом. 그래서 복음은 Поэтому благая весть, 그리스도의 죽음과 부활을 얘기하는 거지 죽음만 얘기하는 것도 아니고 부활만 얘기하는 것도 она включает 아니에요. рассказ и о смерти и воскресении. Нельзя либо только о смерти говорить, либо только о воскресении. 이거 잘 이해하셔야 Я 됩니다. просто хочу, чтобы вы это очень хорошо понимали. 죽음과 부활이 동시에 있는 거예요. 동시에. То есть смерть и 복음, воскресение, 복음이라는 것 자체가. вот они идут всегда вместе, да, вот это, в этом суть всей благой вести. 자, 그리고 우리가 회개하라고 사람들에게 얘기할 И 때도 когда мы людям обращаемся о необходимости покаяния, 회개해야 되는 근본적인 이유가 뭐예요? вот основная причина, почему человек должен покаяться. 심판이 있기 때문에 죄에 Потому 대한. что суд будет над грехом. 근데 죄에 대한 심판이 있다는 증거가 뭐예요? А чем можно доказать, что будет суд за грехи? Где доказательства, что будет суд? 예수님의 부활이에요. Это вот как раз и воскресение Иисуса Христа. 부활이 없으면 증거가 될 수가 없어요. Если не было бы воскресения, то есть это не может стать свидетельством. 사도행전 17장 찾아보세요. Давайте откроем Деяния, 17 глава. 사도행전 17장 30절 31절 30-31 стихи. 17 глава, 30-31. Деяния. Читаем. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться, ибо Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. 심판과 부활을 통해서 Через суд и воскресение 믿을 만한 증거를 주셨다는 거잖아요. Бог дал нам удостоверение, то есть свидетельство. да, 그래서 회개하라 이제는 말할 수 있는 И 거예요. поэтому можем говорить, покайтесь. 여기 30절에 보면은 В 30 стихе. 아이 그러면 하나님 몰랐던 우리 저 오래된 할아버지 할머니는 천국에 갔어요, 지옥에 갔어요. И тогда задают вопрос, а вот те вот наши предки, бабушки, дедушки, прадедушки, которые вообще не знали о Боге, куда они ушли? Царство Небесное или в ад? 그거 어떻게 알겠어요? А как мы можем узнать? 하나님은 의롭게 판단하시기 때문에 하나님의 그 성품에 그냥 맡기는 게 좋아요. Поскольку у Бога все же праведный суд, нужно все это оставить Божьему правосудию, это его 근데 качеством Божьим. 교회 안 다녔다, 교회도 없는데 교회를 어떻게 다녀요? А вот человек в церковь не ходил, а если не было тогда церквей, как он мог бы ходить? 예수님 피에 대해서 들어보지도 못했는데 어떻게 믿어요? Как он мог уверовать, если... 옛날 사람들 Ну, 말이죠. древние люди, да, вот которые... Если они не слышали о благой вести, как они могут 여기 힌트가 уверовать? 30절이에요. И вот подсказка в 30 стихе. 알지 못하던 시대에는 Были времена неведения. 하나님이 허물치 않았다 그랬잖아요. Так, и Бог как бы не назначает это как. 즉 예수 안 믿는다고 해서 문제 삼지 않았다 그 말이거든요. То есть для Бога не проблема от того, что человек не слышал о 이해되셨습니까? благой вести, не поверил. 예를 Ну, 들어서 то есть не слышал. Ну, 우리 러시아에 например, в России 기독교가 들어온 게 1000년쯤 된다고 말해요. говорят, что где-то в 1000 году, да, 980-м христианство вошло в Россию, 그럼 пришло. 1500년 전에 살았던 사람은요? А те люди, которые 1500 лет назад жили, 예수 모르는데 어떡하죠? и они не знали о Христе, как с ними? 예수 모르니까 지옥입니까? А то, что не знали о Христе, в ад? 여기 분명하게 알지 못하던 시대에는 То есть Бог учитывает эти времена 예수 неведения. 그리스도의 죽음과 부활을 안 믿는다고 해서 문제 삼지 않는다 그 Потому что 말이에요. человек так не поверил, не знал о смерти и воскресении. Это не будет проблемой для Бога. 그러면은 무엇 근거로 심판하느냐 그랬을 때 Хорошо, тогда на основании чего будет Бог судить? 뭘 근거로 심판하겠습니까? Как вы думаете, на основании чего будет судить?
성경이 아무 말 하지 않고 Библия 있어요. вообще об этом ничего не 근데 이렇게 говорит. 살펴보면 Но все же, если внимательно посмотреть, 적어도 하나님이 계신다는 것에 대한 책임, 하나님이 있느냐 없느냐 이거 믿는 것에 대한 책임은 져야 돼요. по крайней мере, он должен нести ответственность за веру, ведь все же должен был знать, что Бог есть, да? 왜냐하면 로마서 1장에 Почему? В Римлянам 1 главе написано. 우주 만물과 양심을 통해서 Через Вселенную, через все, что есть, через совесть. 하나님이 있다는 것을 네. 믿도록 해 두셨단 말이에요. Бог сделал так, чтобы человек поверил, что есть Бог. Бог, да? 그러니까 누구든지 그 문제에 있어서 책임이 있는 Поэтому 거예요. любой человек все же несет ответственность за этот вопрос. 특별히 로마서 2장에 И 보면은 особенно к Римлянам во 2 главе. 유대인들에게는 글자로 율법을 실제로 줬잖아요. Реально, действительно, Бог в виде букв дал иудеям законы, 근데 а 이방인들에게는요 вот язычникам 양심을 넣어줬어요. 양심. вложил совесть. 선악을 분별할 수 있는 능력이 있단 То есть у 말이에요. человека есть способность различать добро или зло. 그러니까 거기에 대한 책임을 져야 되는 Поэтому 거예요. просто за это отвечает. 심판의 기준이 조금 다를 수 있는 거예요. 시대별로. По эпохам, да, единственное, что будет отличаться, вот это критерий суда по эпохам. 그렇지만은 그것은 하나님께 맡기는 게 좋고 Но лучше все это поручить Богу. 아이가 태어났는데 Вот ребенок родился, 얼마 안 돼서 죽어버렸어요. через некоторое время умер. 천국 갔느냐 지옥 갔느냐 Вопрос, куда он попал, Царство 그런 Небесное 질문 или 수도 в 없이 ад? 받거든요. Без конца задают такие вопросы, да? 천국에 갔을 가능성이 가장 커요. И мы говорим, что большая вероятность того, что он Царство Небесное. 우리는 천국에 간다고 믿어요. 지옥을 가는 게 Мы 아니에요. верим, что он Царство Небесное попал, но не в ад. 대표적인 예가 И вот яркий пример. 다윗이 바세바하고 Когда 사이에서 Давид 아이가 태어났잖아요. Согрешил с Версавией, ребенок родился. 자, 근데 이 아이 어떻게 됐어요? И что 일찍 стало 죽었어요. этим 징계로. ребенком? Рано умер, как наказание Божие было. 그 다윗이 심히 슬퍼했잖아요. Давид сильно печалился. 그러니까 어떻게 해서든지 아이를 살리고 싶었던 거예요. 그래서 когда 주님께 ребенок 간절하게 решил 기도했던 겁니다. Заболел, 되게 он любым 하고. путем хотел, да, чтобы ребенок остался живой, да, он молился искренне Богу, 근데 каялся. 아이가 죽었다는 얘기를 Но 들으니까 как только услышал весть о том, что ребенок все же умер, 몸을 깨끗하게 пошел 씻고 умылся, 음식을 아주 с 정상적으로 аппетитом 음식을 먹었다고 돼 покушал 있잖아요. еще. 그러니까 보는 Поэтому 사람들이 신하들이 이상한 거예요. и подчиненные, конечно, удивились, 아니 глядя на все 아이가 это. 죽었다고 하는데 이제 왕이 깨끗하게 하고 то есть 음식을 говорят, 먹고 있으니까 царь, что вам сказали, что ребенок умер, а вот вы умылись, покушали, как так? 왕이 왜 그렇게 하시는지 궁금해서 물었지요. Им было интересно, чего царь так поступает, и 답이 поэтому 거기 있어요. спросили. И ответ мы там же читаем, 나는 저에게로 что я 가거니와 к нему иду, 저는 나에게 올 수 а он 없다. ко мне уже не сможет прийти. 다윗은 그럼 어디로 가는 거예요? Тогда 다윗이 죽고 Давидом 나서 после смерти куда он попал? 다윗이 천국 가는 거 누가 반대하겠어요? Кто будет против того, что Давид окажется в Царстве Небесном? 나는 저에게 간다. И когда он сказал, я иду к нему, 다윗은 하나님의 значит, 처소인 천국으로 по 가기 때문에 логике- 아이가 천국에 있다 그 말이잖아요. он пойдет в Божью обитель, а ребенок там находится, он встретится с ним. 뭐 그런 정도로 우리가 이해할 수 있다 그 말이에요. Ну, до такой степени мы понимаем. 그래서 알지 못하던 시대에는 И 허물지 так было время 아니했다. невидения, когда Господь Бог 그래서 우리가 меняет им. 생각하는 것처럼 부활은 단순한 사실이 아니고 부활이 내포하고 있는 어떤 중요한 가르침들이 많다 그 말이에요. Обычно люди думают, что Иисус только воскрес и все, но мы должны помнить о том, что за этим обязательно вот есть еще смысл, что была смерть и погребение. 적어도 우리가 성경에 기록된 만큼은 알 필요가 있습니다. По крайней мере, вот насколько написано в Библии, мы должны все это знать. 자, 그래서 부활이라는 이 중대한 교리에 대해서 잘못된 생각들을 하는 사람들은 늘 역사 속에서 있어 왔고 지금도 있어요. В истории всегда были люди, которые неправильно понимали о важнейшем учении воскресения. Они и сейчас есть, к сожалению. 그래서 그리스도 안에서 우리의 바라는 것이 다만 금생뿐이라면 И 이 если мы 세상뿐이라면 надеемся только на Христа, 모든 사람 가운데 우리가 가장 불쌍한 사람이다 то мы 그랬어요. несчастнее всех человеков на этой земле. 이 세상에는 불쌍한 사람들이 참 많습니다. Хотя много несчастных, жалких людей в этом мире, 누가 가장 불쌍한 а 사람일까? кто самый несчастный, получается тогда кто? 많은 사람들이 돈이 없어서 집이 없어서 Люди думают, что у кого денег нет, дома нет, 갈 곳이 없어서 некуда идти, 혹은 큰 병이 들어서 либо серьезно заболел,
불쌍한 자신을 불쌍하다고 생각할 수도 있어요. И могут считать, что вот они такие жалкие, несчастные. 뭐 그 да? 말이 틀렸다고 우리가 말할 필요는 없는데 Конечно, мы не можем как бы сказать, что это все неправильно, но 성경을 읽다가 보면 그것보다 훨씬 더 불쌍한 사람이 있다는 걸 발견하게 됩니다. Но читая Библию, мы обнаружим, что есть намного несчастные люди, чем вот вышеназванные. 성경은 영원한 내세가 있다고 얘기합니다. Потому что Библия говорит, что есть вечный будущий мир, 천국도 있고 지옥도 있다고 말합니다. и Царство Небесное есть, и ад есть. 그러니까 결국은 구원받지 않은 사람, В итоге, кто так и не получил спасения 지옥에 떨어질 사람이 가장 불행하고 불쌍한 사람인 и 거예요. попадет в ад, вот они самые несчастные, самые жалкие 지금 люди. 금생에 어떤 네. 모습, 어떤 호화로운 모습을 하고 있을지라도 Какой бы роскошной жизни они сейчас не жили в этом мире, да? 거듭나지 Но 않았다면 если так и не родился свыше, 그 영원한 미래가 ну, тогда 분명하잖아요. ясно, какое будет его вечное будущее. 그래서 지옥에 떨어질 사람이 가장 불행한 사람입니다. Поэтому самый несчастный, кто попадет в ад. 그래서 지금 바울이 우리 본문 И поэтому 19절에 나와 있는 얘기라는 거예요. Павел как раз и говорит в 19 стихе эти слова, 우리가 금생만 всех 바란다면 нас. 우리가 제일 불쌍한 자다. что если только в этой жизни надеемся на Христа, то мы самые несчастные всех 근데 человеков. 사람들은 어디로 몰려들어요? А люди куда собираются, куда? 금생에 잘 된다는 쪽으로 То 몰려들어요. есть они куда направляются? Лишь бы преуспевать в этой жизни. 사두개인들이 대표적인 Вот эти 사람들이잖아요. пример как раз яркие, это садукеи были. 그 사람들은 귀족 계층에 속해요. Они относились к 제사장 знати, 계급들이거든요. аристократии, да, вот эти как это иерархии священников, 그들은 모세의 в 율법을 ранге священников. 잘 지키면 이 땅에서 복을 받는다고 얘기를 Они же 했어요. говорили, что если хорошо соблюдать законы Моисея, тогда все будет процветать на этой земле. 성경의 근본적인 가르침을 부인했던 겁니다. То есть, получается, они отрицали основное базовое учение из Библии. 사실 이단이죠. Но на самом деле это ересь. 그래도 당대는 Но в то 그래도 время 제사장들이 속해 있었기 때문에 정통으로 대개는 인정해 줬던 겁니다. То есть они относились все же, да, к священникам, поэтому их тоже как их, ну, признавали их традиционно. 우리 시대에도 미국 같은 경우 В наше время, если взять Соединенные Штаты, 정확한지 모르겠는데 я не знаю, насколько это 미국에서 точно. 가장 큰 교회가 아마 수정교회라고 있을 거예요. 수정교회. Есть самая большая церковь по численности, это такая чистая церковь, чистое благовестие. 하여튼 그 이름이 누구죠? 그 복을 И там был 주장하는 사람. главный Роберт Шулер, или кто-то был главный. 그 대표적인 목사 У 있거든요. них там огромнейшая церковь. 하나님 믿으면 은혜를 받고 복을 받으니까 이 땅에서 Это 엄청나게 잘 Роберт Шулер 된대요. учил, что если 근데- веровать в Бога, на этой земле вы будете вообще процветать. 근데 그 교회에 사람들이 가장 많이 모여요. Именно вот 미국에서. это, пастор, вы, наверное, имеете в виду Остин. 조엘 오스틴. Джоэл Остин, да. Это 제일 많이 모여요. самая большая, многотысячная церковь, там около 10 тысяч только на одном служении бывает. И 왜? вот они там все балдеют, говорят, что 왜? будут 우리는- процветать в этой жизни. 우리는 어그러진 세대, 폐역한 세대 속에서 살고 А поскольку 있거든요. мы живем в таком развращенном, превратном мире, да, 사람들은 어떤 메시지를 и 좋아해요? поэтому людям какое хочется услышать сообщение, послание? 내가 듣고 싶은 메시지. Именно то, что я хотел бы услышать, такое послание. 하나님이 말씀하시는 거 말고요. 내가 듣고자 하는 А не 말이에요. то, что Бог говорит, а именно то, что я хотел бы услышать. 디모데후서 4장에 2 보면 Тимофея, 4 глава. 2 Тимофея, глава 4. 마지막 때가 되면은요. Что последние времена, 디모데후서 4장 3절 4절에 보면은 3-4 стиха 4 главы. Читаем. Ибо будет время, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням. 우리는 귀가 가려운 시대에 살고 있어요. Да, мы живем в такое время, когда хочется что-то услышать, 자기 욕심을 쫓을 스승을 둔다 그랬습니다. и будут по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы 그래서 слуху. 자기 욕심과 일치되는 말을 하는 사람들의 말 듣기를 좋아하는 То 시대예요. есть это такое время сейчас, когда любят слушать таких учителей, которые будут удовлетворять их прихоти, да, приятно, льстили бы слуху. 성경이 분명하게 문자화 되었는데 Вот Библия, 하나님의 да, 말씀이 문자화돼서 성경으로 우리 손에 있는데 Слово Божие четко написано в виде букв, Библия в наших руках.
근데 Но, 귀를 진리에서 돌이켜버려요. но когда вот они слух свой отращают от истины, 허탄한 이야기를 쫓는다. любят басни какие-то, обращаются к басням, отращают слух свой. 어떤 열매 없는 결과, 영적으로 유익이 없는 이야기들을 쫓아간다 그 То 말이에요. есть они следуют за какими-то баснями, рассказами, да, которые не приносят никаких духовных плодов. 제가 가끔 мет로를 타고 이렇게 가면은요. Вот иногда я на метро езжу, 러시아에서도 그 유명한 어떤 인생에 대한 강사들이 있는 것 같아요. 교수나 강사들. Мне кажется, в России есть такие вот известные какие-то профессора, лекторы, которые говорят о житейских истинах, 유명한 사람들. известные эти личности. 광고 이렇게 И вот 하고 смотришь там 그 рекламу. 강의 그 사람 책 사라는 이렇게 광고들이 이렇게 реклама. 붙어 있는 거를 가끔 보거든요. Иногда смотрю что, о каких-то книгах, которые написали, ну, рекламируют, что покупали, на лекции приходили. 다 헛된 것들이에요. Но это же все пустое, 그 тщетно. 헛된 철학을 붙드는 겁니다. Держатся за тщетную какую-то пустую философию. 그리스도인은요. А вот христиане 성경을 붙잡고 должны держаться за Писание 읽으면서 매일의 삶 속에서 묵상해 나가는 것이 신앙을 유지하는 최고의 방법이에요. и читая Библию ежедневно, размышляет. Это лучший способ, да, поддерживать свою веру. сохранить. 그 밖에 다른 어떤 수단을 우리에게 그러니까 주시지 않았던 겁니다. Кажется, Бог не дал нам другого какого-то способа, кроме этого. 어떤 좋은 책도 Вот любая какая-то хорошая книга там, 그건 불완전해요. все равно она несовершенная. 역대 그리스도인이 기록한 글 중에서 100% 옳은 책은 없습니다. Вот нет на 100% правильной книги, которую писали христиане раньше, допустим. 없어요. 아무리 유명한 사람의 Вот 책도 как 100% 옳진 знаменитым бы 않아요. не был бы, на 100% верно, совершенно книги нет. 그런 것들을 잘 가려서 Насколько 읽고 нужно 듣고 하는 게 уметь, да, 필요하고 иметь способность хорошо это различать, 100% считать. 옳은 것은 딱 한 가지밖에 없어요. Только одно, если на 100% там все правильно, 성경입니다. это Писание. 그러니까 평생에 자기 옆에 두고 읽으라 Поэтому, да не 그랬잖아요. отходит сия книга всю жизнь от вас. 평생입니다. 평생에. Всю жизнь надо читать. 아주 하루 동안에 성경을 안 읽었으면은요, если 내가 день 하나님 앞에서 пропустили, 크게 허물이 있다고 생각하면 맞아요. И будет правильно, да, считать, что я большую ошибку совершил перед Богом в этот день, что не прочитал в этот день Библию. 왜냐하면은 Почему? 말씀이 우리를 붙잡고 가기 때문에 그런 거예요. Потому что ведь Слово нас всех держит, да? 그래서 поэтому 매일의 양식을 구해야 됩니다. Каждый день ищите пищи для 내가 себя. 예전에 성경 많이 읽었던 거 Вот то, что я раньше много читал Библию, 그거 만나와 똑같아요. это будет как манна теперь. 만나는 매일 아침 Манну же каждое утро Бог давал. 매일 아침 만나를 모아서 люди 빻아가지고 собирали, 만들어서 먹었잖아요, да, 음식을. там терли и это, приготавливали пищу и ели. 오늘은 오늘의 말씀으로 살지 어제의 말씀으로 살지 않습니다, 여러분. Вы знаете, вот мы сегодня живем сегодняшним словом, не вчерашним словом живем. 거짓된 가르침에 А вот ложное 죽지 учение, 않으려면 если вы не хотите обманываться, 오늘의 말씀에 살아야 돼요. 오늘의 вы должны 말씀에. жить сегодняшним словом. 놀랍게도 Вот что удивительно, 미국 기독교인들 조사해 보면은요. если исследовать, как живут американские христиане, 구원 받았다고 말하지만 성경을 한 번도 안 읽어본 사람이 적지가 않아요. вот немало людей, которые утверждают, что получили спасение, но не читали за всю жизнь свою Библию. Ни разу вот полностью не 주일에 прочитали. 설교 들을 때 읽었던 성경이 한 주일에 전부라는 사람들도 적지 И 않습니다. немало людей, которые приходят в воскресенье, слушают там во время проповеди какие-то стихи и считают, что этого хватит на всю неделю. 우리가 기억해야 될 거는 Вот о чем мы должны помнить. 오늘은 오늘의 말씀으로 산다는 거예요. 하나님 앞에서. Сегодня я живу перед Богом сегодняшним словом. 오늘 성경 안 읽은 사람이 А если человек сегодня не прочитал Библию, 과거의 기억을 더듬어서 삽니까? что он будет всегда вспоминать, что было в прошлом, и жить вот 우리가 читал в прошлом. 살아가는 시대라든가 내 개인의 상황은 시시각각으로 변해가고 있어요. Но ведь это время, моя личная жизнь, каждое мгновение она меняется и идет вперед. 그리스도인은 오늘의 말씀으로 산다는 것 좀 안 잊었으면 Поэтому хотелось 좋겠어요. бы, чтобы вы помнили, что христианин жив сегодняшним словом. 그리고 영원을 주관하시기 때문에 하나님이 보시는 행복과 사람이 보는 행복은 전혀 차원이 다른 거예요. Поэтому, поскольку Бог всегда подчеркивает, говорит нам о вечности, вот эта вот величина
от того, как человек смотрит сегодня и как Бог смотрит, да, вообще они отличаются. 오늘 읽었던 15장 Да, 19절에 уточню, вот 15 главе 19 стихе, 다만 금생뿐이라면 금세가 전부라면 что если 19절에 только в этой жизни, что для нас, если только эта жизнь все, 욕신적으로 고통을 당하는 사람이 가장 불쌍한 사람들이죠. тогда получается самые несчастные люди, которые физически испытывают немощи какие-то сейчас. 정신적으로 고통받는 사람들이 가장 불쌍한 사람들이죠. Либо самые несчастные или жалкие те люди, которые психикой страдают. 여러 가지 질병에 Да. 시달리고 То есть всяким болезням болеют, 가정적으로 불화도 있고 дисгармонии в семье они. 세상에서도 회사에서도 불이익을 당하는 수많은 사람들이 있습니다. Много людей, которые испытывают, когда их не принимают в обществе, на работе. 금세가 전부라면 그 사람들이 가장 불행한 거죠. И если только есть эта жизнь, да, в этом мире, тогда они самые несчастные. 여러분 이 자리 이 시간에 모였는데 Вот вы сейчас сидите здесь. Да? 금세뿐이라면 Если для вас также вот это только эта жизнь, 오늘 этот 이 자리에 мир, 나온 거 все, 헛수고한 거예요. тогда вы зря пришли сегодня сюда. 차라리 Лучше бы уж 집에서 조금 더 자고 дома бы 조금 더 쉬는 поспали 것이 훨씬 더 побольше, 행복한 거겠죠. отдохнули бы, может, были бы счастливее. 초대교회 성도들은요. А вот верующие в первых церквях ранее, 사자의 밥이 되고 они когда становились кормом для львов, 불에 타 да, 죽고 когда бросали в огонь, 믿음 때문에 сгорали, 많은 괴로운 고문을 только 당하기도 из-за вот 했잖아요. этой веры они пострадали, в скорбях были. 금세가 전부라면 И если для них был действительно только этот мир, 그들은 대부분 집이 없었어요. а большинство же они были еще бездомные, 갈 곳도 없었어요. некуда идти им 그들 было. 대부분 먹을 것도 Тем 없었어요. более, что там вообще с питанием плохо 엄청난 было. 핍박과 박해받았기 때문에 그래요. 도망 다녀야 됐거든요. И они должны были всегда находиться в бегах, поскольку их без конца гоняли, там преследовали. 오죽 갈 Представляете? 데가 Вот 없었으면 представьте, что некуда идти было, 로마의 что 카타코마 они 아시죠? в 카타코마. Риме, в катакомбы, туда забирались. 그냥 보통 사람들의 땅 속에 있는 무덤이에요. На самом деле, 공동 무덤. это было как бы общественное кладбище, вот эти катакомбы, когда людей там погребали. 거기에서 피신해서 Да. 살았잖아요. Но они 신앙을 убегали 유지하면서 Для них эти катакомбы были убежищем для того, чтобы сохранить там веру. 상식적으로 생각해 Вот, 보세요. вот привлеките здравый смысл элементарно. 오늘 잠잘 곳이 없어요. Вот сегодня мне негде спать будет. 우리 러시아는 뭐 공원 벤치에서라도 잘 수 Ну, в России можно 있겠지만 и в парках летом поспать. 잘 데가 없어서 어떻게 했다고요? И когда негде было спать, 누가 что? 무덤가에 가서 누워서 자는 Да. 사람 있습니까? Тем не менее, кто-то пойдет разве на кладбище и будет там возле могилы спать от того, что негде ночевать? 그런 사람 Нет, 없잖아요. таких людей 근데 нет. 초대교회 성도들은 Но представьте, вот те верующие ранних церквей, 핍박을 피해서 시체들이 네. 가득한 그 무덤에 들어가서 чтобы избежать преследования, 자고, находились в 먹고, катакомбах, где там 신앙생활하고, трупов полно 피해서. было. Там жили духовной жизнью. 그것이 무슨 뭐 멋진 Да. 이야기 같습니까? И как вы думаете, это какой-то фантастический рассказ? 금세가 전부라면 그런 어리석은 짓이 없는 거예요. А для них, если бы только эта жизнь была бы, да, они бы так глупо не поступали. 금세가 전부면은요. То есть, если эта жизнь только все, 세상에서 큰 소리 치며 사는 사람들이 제일 좋은 사람들이에요. то самые хорошие 행복한 люди, 사람들. счастливые те, которые живут, возвышают свой голос на этой земле. 잘 먹고 잘 사는 길을 택하는 것, 불법이든 거짓이든 무엇이 어떤 수단을 동원해서라도 잘 먹고 잘 사는 게 최고죠. Для них самое лучшее это хорошо поесть, попить, несмотря на то, что они нарушают какие-то законы, им это все равно. 뭐 20세기부터 그런 말이 있어요. Вот с 20세기부터. 20 века вот так говорили. 피그 컬처라고 그래요. 피그 Ну, 컬처. это культура свиньи, допустим. 그 20세기의 문화를 문명을 Вот 21세기의 это 문명은 характеризовали цивилизации, культуру 20 века как культура свиньи. 그 특징이 돼지 문화예요. Что вот эта особенность, она связана как бы с свиньей, да, вот 자, качеством 성경에 свиньи. 있는 것처럼 И как в Библии написано, 내일 죽을 건데 먹고 마시자. если завтра умрем, давайте есть, пить, веселиться. 세상 사람들 다 그렇게 사는 거 아니에요? А разве не живут так все мирские люди? 어째요? 그리스도인들이 내일 죽으니까 아, 먹고 христиане. 마시자 그렇게 살아요 누가? Кто живут так, да, что вот завтра умрем, даже сегодня буду вдоволь веселиться, есть и пить. 설령
부활이 없다고 하더라도 Даже если бы не было воскресения, не было бы воскресения, 그리스도인으로서 인생을 산다면 но если ты живешь как христианин в этой жизни, 훨씬 더 유익하고 건강한 삶을 사는 겁니다. когда ты живешь 실제로. реально, действительно, много полезной, здравой жизнью. 그래서 결코 손해보는 삶이 아니에요. То есть- 내세가 없다고 하더라도 Даже если не будет того будущего мира, да, он никогда ничего не теряет, христианин. 사람이 사람답게 산다는 게 뭘까요? Вот что означает, что если ты человек, должен жить как человек по-человечески. 사람답게 사는 것이 돈이 있어야 가능한 일이 아니에요. Нет, чтобы жить по-человечески, это не значит, что обязательно у тебя должны быть деньги, тогда ты сможешь. 하나님이 창조하신 목적대로 살아가는 것이 사람답게 사는 거예요. Ты живешь по цели, да, сотворения Богом человека, вот тогда ты живешь достойной человеческой жизни. 아담 이래로 그 길에서 전부 다 벗어났잖아요. Но, к сожалению, после Адама все отошли от этого пути. 그래서 우리가 하나님만 믿어도 Поэтому, если даже будем только верить в Бога, 하나님 뜻대로 살아가기 때문에 поскольку будем жить по воле Его Божией, 내세가 없다고 해도 결단코 даже если 누구보다도 인간다운 삶을 살게 되는 거예요. ладно, предположим, что нет будущего мира, все равно мы будем жить именно как подобает жить людям. 근데 부활이 있다는 거잖아요. Но ведь воскресенье-то есть. 그러니까 누가 가장 행복해요? Поэтому кто самый счастливый? 부활에 참여하는 자가 가장 행복한 거예요. Причастники этого воскресенья самые счастливые, блаженные. 여러분 Вот смотрите, 밑으로 타고 가면서 вот когда едешь в метро, 사람들 얼굴 표정 한번 обратите 보세요. внимание на выражение лиц людей. 어떤 표정들이든가요? Обычно какие выражения у них? 삶에 지치고 고단한 Ну, 표정들이에요. такое 전부 다. выражение, как ты устал от этой жизни, ты утомился, да, вот такое. 그 중에 그리스도인 내가 앉아 있다면 И вот если я среди них христианин сижу, 내 표정은 а мое 어떨까요? выражение лица каким должен быть? Будет. 그들 중에 앉아 있으면 얼굴 Если я 표정이 сижу, 달라야 돼요. Тогда 구별돼야 должен все же 되는 거예요. отличаться, да, хотя бы по выражению лица среди них. 우리 그리스도인들이 자기 믿음을 기뻐하는 쪽에 참 인색한 것 같아요. Мне кажется, почему-то мы очень скупы на то, чтобы радоваться своей вере, если мы христиане. Мы скупо 그 радуемся. 똑같은 얼굴을 하고 앉아 있는 거예요. 똑같은 У нас 얼굴을. такое же лицо, как у всех людей. 생기도 없고 Никакой жизненной энергии 미소도 нет, 없고 улыбок нет. 그건 그리스도인의 얼굴이라고 말하기 어려워요. Сложно сказать, что это лицо христианина. 뭔가 그리스도인은요 얼굴빛이 다르다고 성경에 돼 И в 있습니다. Библии написано, что выражение лиц у христиан другое. 뭐라고 설명하기는 어려워도 Сложно, конечно, вот это объяснить четко. 뭔가 얼굴빛이 다른 Но 게 все 있는 равно 거예요. свет есть у него на лице, он отличается. 개인적으로 И вот если взять каждого человека, 제가 구원받지 않았을 때 교회에 나가기 시작했는데 вот что касается меня, когда еще не получил спасения, но стал ходить в церковь, 욕심적으로 보면은 и если по плоти посмотреть, 그 형제 자매들이 나보다 나은 게 없다고 생각했어요. я 제가. думал так, что эти 처음에 вначале, 말씀드렸죠. когда слушал слово, эти братья и сестры ничем не отличаются в лучшую сторону от меня. 근데 나보다 나은 거 딱 하나 있더라고요. Но только в одном они отличались. 육신적으로는 어떤 조건이든지 저보다 못한데 То есть, если взять вот какие-то человеческие условия, да, у них условия намного хуже, чем у меня. 근데 그들 얼굴에 잔잔한 미소가 있는 Но все равно 거예요. на лицах их я увидел хотя бы маленькую, но улыбку. 제가 구원받기 전에 그거 느꼈거든요. Вот 교회 это еще до 안에서. получения спасения я это 도대체 почувствовал в церкви. 저 표정의 정체가 뭐지? Я думаю, что означают вот эти улыбки, вот это выражение 그건 лиц? 저한테는 없던 Ну, 것들이었어요. значит, у меня этого не было. 그게 상당히 И 궁금했거든요. мне было очень интересно. Чему они 나중에 улыбаются? 성경 보다가 알았어요. Уже потом, читая Библию, я понял. 전도서에 보면 분명하게 이- 얼굴빛이 다르다고 돼 Екклесиаст, 있어요. там четко написано, что свет лица отличается. 모든 것을 바꿉니다. 우리 구원은. Поэтому наше спасение вот все меняет. 그래서 얼굴에 반드시 그리스도인의 광채가 빛이 있어요. Вот это свет христианина или Христа. 우리끼리 볼 непременно 때도 должен быть. 못 알아챌 수 있는데요. Если вот мы сами смотрим друг на друга, мы можем не догадаться. 근데 믿지 않는 자들이 봤을 때 분명하게 다른 점이 А вот 있습니다. неспасенные люди, когда смотрят на нас, они видят четко, что-то мы отличаемся. всё 전도서 же. 8장 Давайте откроем Екклесиаст, 8 глава. Восьмая глава. 1절입니다. 8장 Первый 1절. Кто как мудрый, и кто понимает значение вещей? Мудрость человека просветляет лицо его, и суровость лица его изменяется.
여기 잠언이나 전도서에서 지혜라고 얘기를 할 때에 Когда мы в книге притчи или Экклесиасте встречаемся со словом «мудрый», 이게 예수 그리스도를 가리키는 경우가 많아요. зачастую под мудростью имеется в виду Иисус Христос. 여기 보면은 И вот здесь мы читаем, 사람의 지혜는 그 사람의 얼굴에 광채가 나게 что 한다. мудрость человека просветляет лицо его. 자, 지혜를 얻은 사람, 예수를 얻은 사람은 Кто имеет мудрость, то есть тот, кто обрел Христа, 얼굴에 빛이 на요. у него свет уже сияет. 빛만 나는 게 아니에요. Лицо сияет не только светом, 그 얼굴에 사나운 것이 변하느니라. и суровость лица его изменяется. 온유한 사람으로 표정도 바뀌게 돼 То есть 있어요. выражение лица уже становится кротким. 그러니까 거울 한번 보세요. Вот если взглянуть в зеркало, посмотреться в зеркало, 거울을 한번 자세히 한번 들여다보세요. внимательно, да, вот взглянитесь, посмотрите. 구원받기 전의 모습과 Вот и вспомните, какое лицо было у вас до получения 구원받은 спасения, 이후의 모습이 바뀌었는지 Да. 한번 и 봐보세요. после спасения изменилось оно или нет. 그 눈빛도 다릅니다, 여러분. Вот этот свет из глаз тоже 표정에서 отличается. 읽히는 게 있어요. Вот, 표정에서 읽히는 것이 있다고요. то есть все равно вы можете выражение прочитать что-то. 어찌됐든 Во всяком случае, 외인이 봤을 때 когда извне посмотрят на вас, 얼굴, 모습, 표정도 달리 보인다는 거예요. 똑같은 얼굴이지만. вот одно и то же вроде лицо, но все равно он лишь по-другому что-то изменившееся увидит, перемену увидит. 자, 중요한 사실은 И важный факт, 사람은 영생하도록 지음을 받았다. что Бог сотворил человека, чтобы он жил вечно, да? 육체만 있는 것이 아니라 영혼도 있습니다. Потому что у него не только плоть, но есть душа. дух. 사람은 영과 혼과 몸이 있다고 몸으로 구성되어 있다고 성경이 밝히죠. Библия говорит о том, что человек состоит из плоти, духа и души. 그래서 죽을 И 때는 когда человек умирает, 육체와 영혼이 분리가 되는 거예요. идет то есть отделение, да, души от тела. 그래서 영혼은 죽지 않습니다. Душа бессмертна. 하나님은 영이시고 Бог есть дух, 천사도 영이에요. также и дух, и ангел являются духами. 마귀도 영입니다. Дьявол тоже дух. 그래서 사람은 죽지 않는 영이 있다는 것. И так у человека есть бессмертная душа. 그래서 몸은 죽여도 영혼은 능히 죽이지 못하는 자를 두려워하지 Поэтому 말라고 бойтесь тех, 그랬죠. которые могут убить тело, но души не могущих убить. 몸과 영혼을 지옥에 멸하시는 자를 두려워하라. Еще боятся тех, которые, допустим, делают так, что и душа, и тело попадает в ад. 정말 우리가 두려워해야 되는 거는요. Действительно, мы чего должны бояться? 우리를 지옥에 멸하시는 주님이 있다는 것을 두려워할 필요가 Бояться, 있어요. конечно, ходить в страхе Господнем, который решает судьбу нашу, куда мы попадем. 마태복음 10장에 От 보면은 Матфея 17 главе, 10장 18절. 10장, 예, 마태복음 10장 18절입니다. 10 глава, 18 стих. Извините, 10 глава, 18 стих. 미안합니다. Извините, 28절입니다. 28절. 28 стих. Мгм. И не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить. А бойтесь более того, кто может душу и тело погубить в гиене. 자, 지옥은 일단, 눈과 영혼을 멸하시는 Гиена 겁니다. – 형벌입니다. это ад, 형벌. куда попадает и душа, и тело. Это 그래서 наказание. 우리 몸만 죽이는 사람 두려워할 필요가 없어요. Поэтому не надо так сильно бояться тех, которые могут убить душу, тело только наше. 하나님이 얼마나 두려운 분인가 아는 것도 지혜입니다. Мудрость заключается в том, чтобы знать, насколько Бог страшный, да, который может судить нас. 자, 문제는 이제 내세가 있다는 것을 우리가 무엇으로 증거할 것인가 하는 문제입니다. И теперь эта проблема, да, чем мы можем доказать, что есть будущий мир? 가장 확실한 증거는 Четко вот это свидетельство самое, 하나님이 성경을 통해서 그 사실을 말하고 있다는 거예요. то, что Бог через Библию говорит об этом факте. 내가 길이요 진리요 생명이라고 말씀하신 예수님이 천국과 지옥을 명백하게 얘기하고 있다는 사실입니다. Иисус Христос четко говорил о том, что есть Царство Небесное, есть и ад. Это тот Иисус, который говорит о себе: «Я есть путь, истина и жизнь». 마가복음 10장 От Марка, 보시면요. 10 глава, 마가복음 10장 29절 30절입니다. 29-30. От Марка, 10 глава, 29-30.
Иисус сказал в ответ: «Истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради меня и Евангелия, и не получил бы ныне во время сие среди гонений во 100 крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, о веках грядущих жизни вечной». 자, 여기 보시면은 Вот здесь смотрите. 복음을 위해서 모든 것을 버린 자는 Тот, кто оставляет все ради Евангелия, 금세에 있어서 집과 형제와 자매와 모친과 자식과 전토를 100배나 받는다. то есть уже в этой жизни, да, он во 100 крат получает. 언제요? То есть когда это? 살아있을 때 받는데요. Уже при жизни, оказывается, это можно 여러분 получить. 받으셨어요? А вы получили? Хочется спросить. 내가 주님을 위해서 다 버렸어요. Вот я все оставил ради Господа. 근데 Да? 내가 받았습니까? А я что, все получил? 지금 살아있는 동안에 앞으로 받을 겁니까? В этой жизни я уже все взамен получил что-то, либо в будущем получу при жизни. 금세에는요. То есть в этом мире 하나님의 집 교회에 속해 있잖아요. 받았어요. 그죠? мы уже получили то, что принадлежит Божьему дому, да? Мы 그다음에 находимся в 형제, церкви. 자매, 모친, И вот братья 자식, 전토 받았어요. также получили братьев, сестер, отца, мать. 형제 자매들이에요. Это мои братья и 어떤 сестры. 사람은 내 церкви. 아버지와 같고 내 어머니와 같고 Кто-то для меня как 내 отец мой, 형제 кто как 같고 мать, кто как брат. 근데 땅은 받았어요. А вот землю получили. Земель, вот написано, и земель. Землю получили. 내가 사역할 수 있는 장소요. Это место, где я могу служить. 이거 받은 거예요. 받은 Значит, 거. получил тоже. 근데 뭐 핍박과 겸해서 받는다. Но получаю вместе с гонениями. 싫지만 Хоть и не хочется, 즐거운 소식이 아닐 수 있지만 пусть это не радостная весть для нас. 항상 고난, 핍박과 그리스도인은 То 동행입니다. есть христиане, они всегда идут вместе со скорбями и гонениями. 그러니까 반대 없는 삶을 살려고 처음부터 기대를 하지 마세요. Поэтому с самого начала не надо ожидать, что вот это у меня никогда не будет. 세상이 예수를 배척하고 십자가에 못 박았잖아요. Если этот мир отверг Иисуса Христа, распял его на кресте, 그 예수를 믿는다는 사실 자체가 а тот факт, что я вот верую именно в этого и Христа, 필연적으로 세상으로부터의 반대와 핍박을 говорит 당하게 о 돼 том, что 있어요. неизбежно я буду также испытывать о себе эти гонения и скорбь от этого мира. 우리가 세상에 사는 동안에는 Поэтому пока живем в этом мире, 그리스도인에게는 불편함이 반드시 있을 а вот 겁니다. у христиан непременно будет какой-то дискомфорт. 혹은 어떤 어려움이 있을 Либо могут 거고 быть трудности 어떤 사람은 какие-то, 오랫동안 한 가지 어려움에 시달릴 수도 있어요. а кто-то будет долгое время, да, вот испытывать какие-то 뭐 трудности. Это 질병이라든가 в виде болезней, 태어날 때부터 либо 어떤 것들이 있을 수 ну, с рождения, 있잖아요. врожденные какие-то нехорошие качества. 근데 그게 은혜예요. Но это благодать для него. 그것이 있기 때문에 Благодаря наличию всего этого 내가 주님께 부르짖고 주님을 붙잡는 거거든요. человек будет взывать Господу, да, держаться за Господа. 그러니까 핍박을 묵상하지 말고 어려움을 묵상을 Не 하지 надо 말고 зацикливаться на трудностях, на каких-то гонениях, 이 어려움 가운데서 주님의 섭리가 있다는 것을 묵상을 해야 되는 а 거예요. нужно размышлять над тем, что в этой трудности все же есть Божье провидение, промысел. 이로 말미암아서 그리스도인의 그 신앙의 품질이 달라집니다. И благодаря этому вот это качество веры у христиан будет отличаться. 보세요. Вот смотрите, 애굽에서 나왔어요. израильтяне вышли из Египта, 가나안 땅을 12사람이 가서 정탐했어요. 12 человек, они пошли исследовать землю ханаанскую. 그러니까 정말 좋은 거예요. 좋은 곳이잖아요. О, действительно было хорошее место. 틀림없이 하나님 말씀대로 젖과 꿀이 흐르는 땅이에요. Действительно, как Бог говорил, да там и мед течет, и молоко. 에스걸 골짜기에 가가지고 포도 한 송이를 장정 두 사람이 막대 메고 왔다 И 그러니까 как 뭐 они оказались там, 포도가 어마어마하게 큰 것이겠죠 뭐. на горе Эсхол, да, вот они несли только одну вот эту кисть винограда, что вдвоем несли на шесте. Представляете, какие там плоды. 정말 하나님 말씀대로 젖과 꿀이 흐르는 땅이었어요. Действительно, как Бог говорил, там и молоко, и мед 근데 текли. 문제가 생겼네요. Но возникла проблема, 동쪽에는 어느 민족이 남쪽에는 어느 что одни стали 민족이 докладывать, что на востоке там такие-то 그들이 народы 철 живут. 병거도 가지고 И 있고 вот железно у них копья, там оружие 그 중에 какие-то. 일부는 아낙 자손이더라. А кто-то там, если потомки Анак, 어마어마하게 큰 거인족 속도 анакитяне, 있었고 великаны какие-то там живут. 그러니까 가면은 우리는 그들의 밥이 될 거래요. Если пойдем туда, мы будем кормом для них.
하나님의 명령은 가란데 Хотя Бог повелел, нужно идти туда. 이 사람들은 눈에 보이는 현상들만 묵상하고 А 있었어요. вот эти 보고. соглядатые только они рассуждали на основе видимых 근데 явлений. 우리가 묵상해야 될 거는 눈에 보이는 현상이 아닌 거예요. Но мы не должны, да, как раз размышлять вот над этими видимыми, этими всякими явлениями. 이 땅에 대해서 하나님이 무엇이라고 말씀하셨는가? А вот вспомни, что же Бог сказал насчет этой земли. 그 약속의 말씀을 묵상을 해야 Мы 되는데 должны размышлять над словами Его обетований. 눈에 보이는 거를 자꾸 묵상을 А 하니까 когда человек без конца зацикливается на видимом только, 신앙의 품질이 저하되는 и 거예요. поэтому качество его веры становится хуже. 근데 갈렙과 여호수아는 Но 달랐잖아요. Иисус, Навин и Халев, они 그들은 отличались. 우리의 밥이라고 했고 Они сказали, они, наоборот, являются нашим кормом. 하나님의 말씀을 생각하라고 했고 И призывали вспомнить слова 발로 Божьи. 밟는 땅을 하나님이 주신다고 약속을 했다는 Что 거예요. Бог обещал же вот ту землю, на которую будем ступать, она будет 자, наша. 여기서 묵상의 차이, 삶의 질의 차이가 생기는 Вот здесь мы 거예요. видим, да, разницу, вот как они размышляли, в качестве их жизни разницу видим. 신앙이 물러가거나 제자리에 있는 사람 대부분은요. Большинство людей, у которых вера уже отступила или топчется на одном месте, 눈에 보이는 것을 가지고 판단하고 살아요. они все время живут, да, рассуждая на основе видимого. 그들은 보이는 게 전부예요. Для них, видимо, это все. 이상하잖아요. Странно ведь как. 우리의 돌아보는 것은 Что 보이는 мы 것이 아니요 оглядываемся не 보이지 на 않는 видимое, 것이니 а на невидимое. 보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원함이라. Видимое временно, невидимое вечно. 믿음은 А вера, 보이지 않는 것을 붙잡고 현실화시키는 거예요. когда мы держимся за невидимое и сделаем это как бы реалистично. 하나님의 말씀을 붙잡고 Держимся за слово 그거를 Божье, 내 삶에 딱 실천하는 и 거잖아요. все это мы 적용하는 стараемся 거잖아요. притворить или применить в своей жизни. 이런 훈련이 자꾸 해야 Вот 됩니다. вот такая работа, она должна быть 우리 продолжительной, 삶 속에 постоянной. 그런 훈련을 할 수 있는 기회들, 시간들이 자꾸 눈앞에 있을 거예요. Потому что перед глазами без конца будут такие возможности, да, вот и нам тренироваться в этом, работать над этим. 실제로 개인적으로도 И поэтому каждый 교회적으로도 человек или каждая церковь, 뭘 붙잡으라고요? за что должна держаться? 하나님이 약속하신 말씀을 За 붙잡으라고요. слова обетований 말씀을 Божьих. 묵상하지 눈에 보이는 거 묵상하지 Надо 말라고요. размышлять над словом, а не над видимым явлением. 눈에 보이는 거 현상을 자꾸 묵상을 하다가 보면 Когда ты увлекаешься только видимым, да, вот этим явлением, 점점 작아져요, 사람이. постепенно ты становишься маленьким, 마음은 점점 좁아져요. душа становится все маленькой, узкой душонка. 신앙의 인격도 Также и личность веры, 내려갑니다. 점점 더 она 낮아집니다. постепенно становится все хуже и хуже. 자, 그래서 идет назад. 우리가 신앙생활할 때 그런 것들 조심해야 돼요. Поэтому, живя духовной жизнью, в этом плане мы должны быть 그러니까 осторожны. 그리스도인인데 금생만 봐요, 금생만. Интересно, вот он христианин, а смотрит только на эту нынешнюю жизнь. 우리에게는 А у нас ведь, 여기 как здесь, 핍박입니다. 핍박. гонения, 있다는 преследования. 같이 있다는 거예요. Они вместе идут с верой. 그래서 어려움이 반드시 있는 거예요. Поэтому трудности непременно есть. 그리스도인인데 나는 모든 것이 다 형통하다. Я христианин, но я все успешен во всех путях своих. 그런 사람 없습니다. Нет, таких людей нет. 우리가 볼 때 저 사람은 그래도 모든 게 다 Хотя нам 형통한 кажется, 것처럼 да? 보일 뿐이죠. Нам только кажется, когда мы смотрим на него, что да, у него все, он успешен во всем, все 각 хорошо. 사람에게 알맞은 짐을 허리에 두신 것이 맞아요. Но будет правильно сказать, что Бог все равно каждому дал свою ношу, свое бремя, чтобы он мог вынести. 그리고 우리가 어떻게 하나님 앞에 행하는가를 보시기 И 원하십니다. Бог желает, да, чтобы Он хочет увидеть, как мы живем в духовной жизни перед Ним. 그래서 우리가 복음과 함께 고난을 받은 거라는 거 아셔야 돼요. Мы должны 복음과 знать, что 함께 고난을 перейти 받으라 그랬어요. вместе страдания с Евангелием. 근데 안 받아도 좋을 고난을 어리석은 행동으로 말미암아서 받을 필요는 물론 없습니다. Конечно, не надо специально вот каким-то глупым поведением или специально нарываться на какие-то скорби, трудности, мол, от того, что мне их Бог не дал. 자기가 규칙적인 생활을 하고 규칙적인 식사를 하고 자기를 잘 관리를 하면 Если человек регулярно живет обыденной жизнью, как следует, хорошо управляет собой, 이렇게 겨울에 контролирует, 감기 들 가능성이 적어지잖아요. 감기에 걸릴 가능성이 и тогда 적잖아요. будет, естественно, меньше он будет болеть простудными заболеваниями зимой. 근데 자기를 관리하고 살지 안 해요. А когда живет как попало, не думает о своем здоровье, 그 감기 и 걸렸어요. вот заболел, простудился. 그리고 뭐라 그래요? И что он говорит при этом? 하나님이 내게 이 고난을 Вот Бог 허락하셨다고. допустил мне эту скорбь сейчас.
하나님이 허락한 게 아니라 자기가 잘못 살았어요. Да тоже виноват, причем тут Бог. 뭐 조금만 그리스도인이 어려움 생기면 다 하나님이 나한테 고난 줬다 그래요. То есть, когда у христиан тут, как только возникают какие-то трудности, почему-то все спирает на Бога. Говорит, что Бог мне это 그리스도인의 дал. 고난이라는 것은 Но нужно знать, что у христиан скорби, 자기 신앙으로 말미암은 고난을 얘기하는 거예요. когда мы говорим, 신앙으로. да, мы говорим, все это должны связывать со своей верой. 그러니까 신앙으로 말미암은 것이 Вот из-за веры. 아님에도 불구하고 Хотя, это, допустим, это не относится к вере. 자기가 성실하게 살지 않아서 Сам не жил добросовестной жизнью. во 혹은 всех 자기가 сферах. 정직하지 않아서 Либо сам не был честен. 여러 가지 어려움들이 생기는데 И поэтому возникают, естественно, трудности. 이거를 Да? 멋지게 고난으로 А он хочет красивыми словами сказать, вот у меня скорби 그렇게 하면 안 сейчас. 되는 거예요. Нет, так нельзя. 그러니까 고난도 분명하게 하나님이 허락하신 고난은 신앙적인 것입니다. Если Бог допускает какие-то скорби в нашей жизни, мы должны обязательно это связывать с верой. 자기가 당하는 거는 그 А то, что 뭐야 ты проходишь через какие-то трудности, 전부 다 Это всё 뭐라 그래요. 하여튼 связано. 남들이 나쁜 짓 하면은 사람들이 그 뭐 바람 피웠네, 뭐 나쁜 짓 하네, 뭐 이렇게 하고요. 내가 하면은요. Вот, допустим, когда видим, кто-то там загулял, да, извините, и мы говорим, вот он загулял там, 내가 а 한 когда 거는 좀 я это 멋지게 делаю, 생각하고 я уже там немножко приукрашиваю, что-то там не 그래서 그런 хочу 것도 조심할 필요가 открыто. 있습니다. Поэтому в этом плане тоже христианам нужно быть 그래서 внимательным. 우리 신앙생활은요. Если взять нашу духовную 그냥 жизнь, 구원받고 가만히 있는다고 해서 되는 거 아닙니다, 여러분. оно не достигается просто, да, что получил спасение, ничего не делаешь. 뭐가 필요할까요? Что требуется при этом? 연습이 필요해요. 연습. Упражнений требуется, как Павел говорит. 연습 про 아무것도 Тимофея. 안 하고 А 있으면은요. когда ты ни в чем не упражняешься, 나중에 결정적일 때 힘을 사용하지 в 못하는 решительный 거예요. момент ты не сможешь использовать нужную силу. 우리가 육체를 위해서도 체조를 하잖아, Мы 운동하잖아요. даже тут зарядкой занимаемся ради плоти своей, да? 그럼 спортом 우리 영혼을 занимаемся. 위해서도 뭔가 Поэтому для 훈련이 души 필요한 거잖아요. тоже требуются какие-то упражнения. 디모데전서 4장 8절 1 보시면 Тимофея 4:8. 1 Тимофея 4:8. Читай. 4장 8절입니다. Читай. Ибо телесное упражнение мало полезно, а благочестие на все полезно, имея обетование жизни настоящей и будущей. 여기 육체를 위해서도 연습이 필요합니다. Значит, для плоти требуется упражнений. 7절에 보면은요. И в 7 стихе 경건에 이르기를 연습하라 «А 그랬어요. упражняй себя, благочестие» написано. 어려운 사람을 돕는 것도요. И когда помогаем нуждающимся людям, 갑자기 되는 거 아니에요. это внезапно не получается. 평소에 어려운 사람에 대해서 관심을 가지고 Значит, до этого раньше, да, все время проявлял интерес к людям нуждающимся, 돌아보고 оглядывался 할 수 있는 한 그들의 필요를 돕고 на себя, если сколько мог, ты помогал этим людям. 이것도 연습이 필요해요. 연습, Значит, для 훈련이 этого 필요한 거예요. требуется работа над собой, упражнений. 저절로 되는 거 Само 아니거든요. собой не достигается. 전도하는 것도 Поэтому 마찬가지예요. то же самое касается благовестия нашего. 서툴더라도 입을 열어서 Неуклюже, но мы должны открывать рот свой. 말해야만 되는 거예요. Должны все же говорить людям. 그러면 И тогда, 그 입술 끝에 주님의 은혜도 함께 나타나는 и 거거든요. тогда в конце вот этих нашего языка там обязательно будет и Божья благодать. 평소에 입 빡 다물고 А 있다가 когда человек всю жизнь молчит 갑자기 전도하려고 해보세요. и внезапно захочет благовествовать, 뭘 어떻게 해야 попробуй. 될지 모르기가 일수거든요. И это явно он ничего не будет знать, он растеряется, не будет знать, что сказать, с чего начать. 육체의 연습도 우리 삶에 유익이 있는데 Если телесные упражнения полезны для нас, 경건은 범사에 а 유익하다. благочестие на все полезно. 그거는 금생과 내세에도 약속이 있는 Потому 것이다. что имеем обетование жизни, настоящее и будущее. 우리 죽은 다음에만 잘 되는 사람들 아닙니다. То есть это мы не те, которые будем преуспевать только после смерти. 이 땅에서 살아있는 동안에도 Даже живя в этом мире, 하나님의 약속과 은혜도 누리는 мы 겁니다. наслаждаемся и обетованием Божьим, и благодатью Его. 이해되셨죠? Понятно, да? 죽은 다음에 잘 될 것만 생각하면 그건 잘못된 거예요. Если будем только думать о том, что будем преуспевать после смерти, это неправильное мышление. 이 땅에서도 주님은 우리의 필요를 공급하시는 거예요. Потому что Бог восполняет наши нужды и на этой земле. 그래서 금세도 있고 내세도 있다. И так есть настоящий и будущий мир. 자, 보통 이제 이런 거예요. 저 이런 질문을 많이 받아요. 여러분도 그런 대화 중에 그런 질문 많이 받을 Наверняка в 거예요. разговоре вы тоже слышали такие вопросы, вот часто задают.
하나님이 계시다면 Если есть Бог, 뭐 천국과 지옥이 있다면 если есть 하면서 Царство Небесное и ад, 왜 착하게 사는 사람들이 더 어렵습니까? 더 почему люди, которые 고통받습니까? живут доброй жизнью, да, порядочные люди, они больше страдают? Почему у них больше трудностей? 그럼 어떻게 대답해 주세요? Тогда вы как отвечаете на этот вопрос? 보통 그런 질문들 받잖아요. Ну, бывает же так задают 아니, такие 상식적으로 вопросы. 착한 사람들이 세상에서 잘 돼야 되는데 거짓말하는 사람들이 더 잘 되는 По 게 идее, это- 일반적인데 Хорошие люди должны преуспевать в этом мире, жить лучше. А тут, получается, плохие люди, воры, они же лгуны, они живут лучше. 하나님이 как-то. 계시다면 Если есть Бог, 어떻게 그럴 수가 있느냐? как такое можно? 우리가 이런 질문 받아요. Вот так спрашивают люди. 저는 보통 상담할 때 그렇게 대답해요. А я вот при собеседовании обычно так отвечаю. 그렇죠. 착한 사람이 잘 되는 게 마땅한 거지요. Это естественно, что хорошие люди должны, что они преуспевали во всем. 그런 생각을 하고 계시는 걸 보니까 지극히 정상적이고 Вот я смотрю, как 선한 вы 분인 것 рассуждаете. 같습니다. И, 하고 вы очень- 칭찬해요. и похвалю его, да, если вы так рассуждаете, вы такой хороший человек, говорю, порядочный. 뭐 칭찬하는데 뭐 손해 날 건 Я же 없으니까. ничего не теряю от того, что похвалю его. 그런 문제를 한 번이라도 고민했기 때문에 그런 얘기하는 거거든요. Наверняка этот человек хоть один раз, да, размышлял над этим вопросом, мучился, поэтому он задает. 그 말이 지극히 옳습니다. Я говорю, вы на 100% правы, говорю. 근데 우리 눈에 보이는 현상은 조금 다르지요. Но все равно видимый мир, да, все равно отличается. То есть видимые явления, они отличаются от того, как хотелось бы, да. 그 답을 성경에서 찾을 수가 있는 А вот 겁니다. ответ мы можем найти в Библии, говорю. 정직한 사람이 잘 되는 세상이 있다고 얘기를 하는데 Там говорится о том, что есть мир, где честные люди будут преуспевать. 어디예요? Только где это? 천국. В Царстве Небесном. 거짓하는 사람들이 잘못 사는 곳, 고통받는 곳이 있다고 하는데 지옥. А вот есть то место, где лживые люди, они будут сильно страдать. Это ад. 그래서 반드시 그런 세상이 오게 될 И 겁니다. непременно этот такой мир наступит. 하나님은 말씀하신 대로 Потому что 행하시기 Бог, 때문입니다. именно как он сказал, все это 그래서 исполняет. 악인의 형통함은 잠깐이라고 분명하게 얘기를 И 했고 поэтому в Библии четко сказано, что преуспевание злых, нечестивых людей, оно временно. 선생님이 말한 대로 정직한 자가 잘 되는 영원한 세상이 있으니까 И как вы говорите, что, как я говорю, что есть вечный мир, где будут преуспевать честно, порядочные люди, 하나님은 정의로우신 а 분입니다. Бог справедлив у нас. 그러니 Поэтому 영원한 천국을 준비하는 게 맞지 않겠습니까? разве не будет правильно в этой жизни подготовиться к вечной жизни? 그래서 구원받아야 된다는 걸 어필을 하는 거죠. Непременно рассказывая о необходимости получить спасение. 이해되셨죠? Понятно, да? 뭔가 그런 어떤 Где-то вот такая мотивация должна быть. 우리가 흔히 전도할 때 그 사람들에게 사람들이 묻는 질문들이 있기 때문에 Есть обычно такие примеры типичные, которые задают люди во время благовестия. 그런 것들을 미리 준비하는 게 필요해요. 미리. Поэтому заранее вам нужно все же знать ответы. 미리 как, да? 준비해봤자 많지 않아요. Вот даже вот подготовите что-то, это не будет лишним. 100개도 안 돼요, 질문. Даже вот этих вопросов не так много, максимум 100. 믿지 않는 사람들이 믿는 사람에게 할 수 있는 질문 100개 미만입니다. Менее 100 다 вопросов 똑같아요. одинаково почти все типичные, которые могут задать не спасенные люди спасенным. 그런 것들은 미리 이렇게 다 성경을 Как бы хорошо было 읽고 бы все 묵상하는 это 건데 준비해 두는 게 좋아요. упорядочить, все читая Библию, размышляя, подготовить все это. 누가 Было бы 나에게 прекрасно. 이렇게 묻는다면 나는 어떻게 대답할 Если 것인가? кто-то спросит меня вот так, как бы я ответил? 내 지혜로 하지 말고 성경의 Конечно, 말씀으로. не буду полагаться на свою мудрость, а как написано в Писании. 예를 들어서 오늘 같은 경우도 Например, 있잖아요. как сегодня, 몸은 что бойтесь того, 죽이는 который 자도 может 두려워, погубить 몸만 죽이는 자 두려워하지 말고 плоть. Да. 영과 몸을 지옥에 멸하는 자를 Бойтесь того, 두려워하라. который душу и тело могут погубить в гиене. 악인은 형통한 날을 보내지만 경각간의 음부에 빠지느니라. Что нечестивые, они какое-то время будут успешны, но в какой-то момент раз окажутся в 얼마든지 гиене. 우리가 제시해 줄 То сколько угодно там 말씀들이 있는 есть стихи, 거예요. которые можем раз и 그래서 показать им. 내가 준비한 만큼 하나님이 사용하십니다. Насколько я подготовлюсь, настолько Бог меня будет использовать. 그런 하나님은 그렇게 일하실 때가 많아요. Часто бывает так, что Бог так работает. 그러니까 평소에 묵상하고 обычно 생각하고 이런 것들이 쌓여져 가지고 있으면은요. Если все это накапливается у вас, 하나님이 필요한 때에 тогда в нужное время 그런 것들을 끄집어내서 사용할 수 있는 기회를 주시는 Бог 거예요. дает шанс, чтобы все это вынули памяти, да, и использовали 자, 그래서 из памяти. 금세는 잠깐입니다.
Но настоящий мир это или жизнь настоящая временная. 내세는 영원합니다. Будущая жизнь вечная. 보이는 것도 중요하지만은 Конечно, видимое тоже важно, 안 보이는 것들이 훨씬 더 중요해요. но невидимое намного важнее. 천국 지옥은 안 보이잖아요. Царство Небесное как раз и ад, они невидимые. 우리 눈이 불완전해서 보지 못할 수도 있고 Может быть, мы не можем увидеть это, то, что несовершенно у нас зрение. 천국 지옥이 있다, 안 보이는 세상이 있다는 거 얼마든지 증명 가능해요. Но сколько угодно 논리적으로도. логически можно доказать, что есть невидимый мир, Царство Небесное и ад. 고린도후서 4장 18절에 보이는 것, 보이지 않는 것 얘기했잖아요. Во 2 보이는 것, Коринфянам 보이지 않는 것. 4:18 там как раз идет подразделение, да, на видимое и невидимое. 하나님이 둘씩 창조했어요. То есть 둘씩. Бог именно по паре создавал. 그러니까 이 세상도 Также и этот мир 보이는 것도 있고 안 보이는 состоит 것도 из 있잖아요. видимого и невидимого. 사람도 보이는 몸이 있고 안 보이는 영혼이 Поэтому у 있잖아요. человека есть видимое тело, невидимая душа. 지금 보이는 세상이 있다면 Если есть сейчас, да, видимый мир, 논리적으로 тогда логически 안 보이는 세상도 있는 게 논리적으로 맞는 будет 거예요. правильно, что есть и невидимый мир. 불완전하지만은 Хоть и несовершенно еще, 최선을 다해서 답을 찾아서 이렇게 그 답변을 해줄 수 있어요. но нужно прилагать все усилия, чтобы дать ответ. 자, 그래서 어찌됐든 영원한 내세가 있다. Итак, есть вечный будущий мир. 그래서 지옥은 영영한 불이라고 했습니다. Про ад сказано, что это вечный огонь. 천국은 гиенны. 영원한 처소라고 했습니다. А Царство Небесное сказано, что это вечный обитель. 그다음에 사람이 죽음을 건너가잖아요. И когда человек переходит на порог смерти, 의식이 있을까요, как вы 없을까요? думаете, вот это сознание у человека остается или нет, когда уже умер? 여러분 죽은 건 몸이에요. Умирает это же плоть наша, 내 영혼은 а душа моя, 그대로예요. она так и остается. 그래서 Поэтому 거기 그 요한계시록 6장 한번 давайте 보세요. откроем Откровение 6 глава. 요한계시록 6장. Откровение, глава 6, 요한계시록 6장 9절부터 с 9 стиха 11. по 11. С 9 по 11 читаем. И когда он снял пятую печать, я увидел под жертвенником души убиенных за Слово Божие и за свидетельство, которое они имели. И возопили они громким голосом, говоря: «Доколе Владыка Святой и истинный, не судишь и мстишь живущим на земле за кровь нашу». И даны были каждому из них одежды белые, и сказано им, чтобы они успокоились еще на малое время, пока и сотрудники их, и праведники, которые будут убиты, как и они, дополнят число. 자, 먼저 이 사람들이 누구인가 했을 때 Ну давайте сначала разберемся, что это за люди. 14만 4천입니다. 144 тысячи, 이스라엘 14만 4천의 순교거든요, 순교. которые умирают как мученики за веру. 이 사람들이 환란기 때 다 죽습니다. Они во время скорби все умрут. 자, 그 사람들이 하나님 보좌 И 앞에서 вот они оказались перед троном Божьим. 우리의 이 Христом. 억울한 것들을 신원해 달라고 얘기하는 거예요. Они просят, чтобы Бог отомстил за их вот эти все обиды. 근데 잠시 동안은 아니고 Но не на короткое 조금 время. 쉬고 있으라는 거예요. То есть там говорит, мечериса. 거기 11절에 Вот в 11 стихе, да, и возопим доколе, владыка, не судишь. 그 종들과 형제도 자기처럼 죽임을 받아 그 수가 차기까지 하라. 11절에 Мечериса. 네. Доколе, владыка, святой истины, не судишь и не мстишь, живущий на земле за кровь нашу. 여기 그 수가 찬다는 게 무슨 말이에요? Это не- 숫자가 찬다. Вот что наполнится число, что означает? 14만 4천이 다 순교할 때까지 기다리라 그 말이에요. То есть ждите, когда все вот эти заполнится число 144 근데 тысячи. 어찌됐든 죽은 사람들이 전부 다 하나님 앞에서 어때요? 말하고 있잖아요. Вот смотрите, все же убиты сейчас говорят что-то перед Богом. да? 의식이 있기 때문에 У них сознание работает раз. 의식이 있기 때문에 말을 하고 있는 거예요. Поэтому они и говорят. 그래서 죽으면 Поэтому, когда человек умирает, 몸이 죽는 거지 우리 의식은 그대로 плоть 있습니다. умирает, а сознание наше как есть остается. 여기 저 뭐예요? 우리 Вот 거지 나사로와 부자의 비유에서도 Вспомните притчу, 마찬가지예요. да, богачей и нищем Лазаре. 어때요? 그 부자가 Вот этот богач 죽었는데 умер, 아브라함하고 대화하고 но 있잖아요. уже общается, разговаривает с 의식 Авраамом. 그대로 가지고 있는 Значит, 거예요. сознание у него как есть работает. 그래서 우리가
Поэтому мы, 몸을 떠나서 몸을 떠날 때에는 когда отходим от тела, душа, 주님과 отходит, 함께 거하게 됩니다. будем пребывать вместе с Господом. 그래서 십자가의 강도에게 네가 오늘 나와 함께 낙원에 거하리라. Поэтому разбойнику на кресте 거하겠다. Иисус сказал, ныне же будешь со мной в раю. 예수님과 함께 네가 있을 것이라는 거예요. Значит, ты будешь со мной вместе с 죽은 Иисусом. 건 몸입니다. Умирает плоть наша. 영혼은 그대로예요. 의식도 그대로 있어요. Душа все так же остается, сознание 그게 тоже. 틀림없습니다. Это точно. 그러니까 죽음 건너가도 의식은 И 있다. поэтому переходим за порог смерти, но сознание остается. 그리고 우리 몸은 А плоть наша, 부활하죠. 부활도 있다는 얘기는 она 15장에 воскреснет. 뭐 15 쭉 главе. 얘기가 Там 됐으니까. подробно говорится о том, и будет воскресение плоти нашей. 구약 성경에서도 부활을 얘기합니다. Также в Ветхом Завете говорится о воскресении. 우리가 고린도전서 15장만 얘기하고 있는 게 아니에요. Уже не только говорится в 1 Коринфянам 15 главе. 이사야 성경 26장 Исаия 26 главе, 26장 19절에 보면은 в 19 стихе. (19절) 같이 읽어보겠습니다. Читаем 19 стих, 26. Оживут мертвецы твои, восстанут мертвые тела, воспряньте и торжествуйте, повешенные в прахе, ибо роса твоя роса растений, и земля извернет мертвецов. 자, 여기 보면은 주의 죽은 자들은 살아나고 우리의 시체들은 일어나리이다. Оживут мертвецы твои, Господи, восстанут мертвые тела 의인의 наши. 부활을 지금 얘기하고 있습니다. Здесь говорится о воскресении праведников. 그 다음에 다니엘서 우리가 잘 아는 12장 2절도 Также 마찬가지예요. 12 глава Даниила, 2 стих, то же самое говорит. 12장 2절 찾아보시면은요. Если найдем 12 главу Даниила, 2 стих, страница 877. И «И многие спящих в прахе земли пробудятся, одни для жизни вечной, другие на вечное поругание и посрамление». 땅의 티끌 가운데서 자는 자 중에 많이 깨어서 영생을 얻는 자가 있겠다. Многие спящих в прахе земли пробудятся для жизни вечной. 의인의 부활입니다. То есть это воскресение праведных. 그 다음에 수욕을 받아서 무궁히 부끄러움을 Также 입는 자도 있을 другие на 것이며 вечное поругание и 악인의 посрамление. 부활입니다. Это воскресение нечестивых. 이 두 부활은 대략 1000년 정도의 시간 간격이 있어요. То есть у них вот это воскресение двух, да, вот типов, категорий, там есть промежуток времени между этими воскресениями примерно 1000 лет. 그러니까 천년왕국 전에 의인의 부활이 있고 Значит, до тысячелетнего царства есть воскресение праведников, 천년왕국 끄트머리에 악인의 부활이 и в конце 있습니다. тысячелетнего царства будет воскресение нечестивых. 자 보세요. 제일 먼저요. 순서가 있잖아요. Смотрите, видишь, порядок же во всем. 예수님이 부활하고 Сначала Иисус воскрес первый. 예수님 부활할 그때 구약의 성도 일부가 부활해서 예루살렘에 들어가서 И какая-то 사람들에게 в 보이는 этой часть, в 거예요. это время 마태복음 какая-то 27장에 часть 보면은 мертвых из Иерусалиме, они воскресли вместе с ним. 자, 그다음에 Затем, 고린도 전서에서 얘기한 것처럼 как говорится в 1 Коринфянам, 데살로니가 전서 4장에서 얘기하는 и 것처럼 также, как говорится в 4 главе 1 Фессалоникийцам, 신앙을 가지고 살다가 죽은 사람들이 먼저 부활을 сначала 하고 воскреснут мертвые, которые жили в вере. 거의 시간 차이는 없을 Но 겁니다만은 там, конечно, большой временной разницы не будет. 땅에 살아있는 그리스도인들도 부활합니다. 공중으로 끌어올려져서 Во 주님을 만나게 Христе, 된다고 да, 돼 они 있잖아요. будут взяты в воздух, встретятся с Господом, они воскреснут. 부활의 순서라는 게 분명하게 Поэтому мы 있습니다. четко должны знать о порядке воскресения. 요한계시록의 이스라엘 14만 4천은요. А вот 144 тысячи из Откровения, 요한계시록을 읽어보면은 читая Откровение, 그들은 7년 환란 전 3년 반 동안의 전원 순교입니다. то есть в первой половине 7-летней скорби они почти все умрут за веру. 그들에게 복음을 전하는 사람은 두 감람나무라고 했잖아요. Вот кто им донесет благую весть, эти две маслины, 모세와 엘리야와 같은 선지자들이에요. такие пророки, как Моисей и Илия. 그래서 14만 4천이 구원을 받아요. И вот 144 евреев, 1000 получают 전 3년 спасение 반 동안에 в течение первой половины 7-летней 그 다음에 скорби.
후 3년 반 환란이 극심해졌을 때에 А вот когда уже сильно будет это скорбь, да, во второй половине семилетней 이 скорби, 14만 4천 다 죽습니다. эти все 144 погибнут. 그리고 7년 환란 끝에 И в конце семилетней скорби 이 14만 4천의 부활도 있습니다, будет 여러분. воскресение вот этих 144 тысяч 그러니까 иудеев. 죽은 사람과 살아있는 그리스도인들이 부활하고 7년 환란 끝에는 14만 4천의 부활이 있고 Значит, мертвые воскресают, потом христиане, потом в конце семилетней скорби эти 144 тысячи воскреснут. 그리고 1000년 지나서 Потом пройдет тысячелетие, 구원받지 않은 тысячи лет, 사람들의 몸에 부활이 있는 거예요. и будет воскресение плоти неспасенных людей. 그래서 자연 속에는요. Поэтому в природе, 하나님 성경은 교과서고 то есть получается, Библия это учебник, 자연은 실내거든요. а 실물 природа это 교훈이거든요. наглядный пример для 부활을 нас. 상징하는 많은 것들이 있어요. Много тут символов воскресения в природе мы должны 근데 그 увидеть. 중에 대표적인 것이 성경에 И вот один из примеров, как в Библии, 고린도전서 15장에 씨 얘기 나오잖아요. в 15 главе, да, вот в 1 Коринфянам написано о семени. 씨. 씨가 땅에 심겼어요. Когда семя попало в землю, 근데 그 씨에서 и вот оттуда 전혀 다른 것들이 나타나잖아요. совершенно другое появляется, да, не семя. 이것이 уже. 전부 다 부활의 그림자였던 Это все было 겁니다. прообразом воскресения. 그 고린도전서 보시죠. 뭐 Посмотрите, раз уже 15장에 открыто у нас 1 Коринфянам 지금 이제 15 이런 глава. 얘기거든요. 15장 35절에 사람들이 물은 거예요. В 35 стихе люди спрашивают, 죽은 자들이 어떻게 다시 살고 어떠한 몸으로 오느냐. как воскреснут мертвые и в каком теле придут. 그러니까 씨를 얘기를 И 했어요. тут приводится пример семени. 너희 뿌리는 как сеять. 씨가 죽지 않으면 살아나지 못한다. Безрассудно то, что ты сеешь, не живет, если не умрет. 그리고 씨에 대한 설명을 쭉 해주면서 И далее, объясняя о семени, 여러 가지 형체를 주셨다는 얘기를 합니다. говорится о том, что Бог дал разные 자, виды, то 보세요. есть разные 사과나무 формы. 씨가 땅에 묻혔어요. 죽었죠? Вот это Господи, 사과나무 씨. от яблони, да, семечко упало в землю, оно 근데 싹이 나고 умирает, 전혀 다른 모습이 но 나타나잖아요. потом всходы поют, и уже совершенно другой вид. 여기 будет 사과나무를 심은 게 отличаться. 아니에요. 씨를 땅에 묻은 거잖아요. А ведь посадили же не саму яблоню, да, семя. 그러니까 죽음을 землю. 거쳐서 새로운 부활이 이렇게 있는 Так 거예요. вот семя пройдет через смерть, и потом переходит, будет новое 자, воскресенье. 지금은 겨울입니다. Сейчас зима. 거의 나뭇잎을 볼 수가 없어요. 다 Невозможно увидеть 갈색이에요. листья, все они как 나무가 죽은 것 мертвые. 같아요. И дерево кажется уже мертвое. 근데 봄이 가까우면 Но с 어떡해요? приближением весны что бывает? 가지마다 작은 На 싹이 каждой 훑잖아요. ветке уже всходы 여름이 появляются. 되면 무성해지고 А летом уже полно листьев. 계속 반복하잖아요. И все это повторяется. 죽고 Это 끝나지 않는다는 То есть 얘기예요. речь идет о том, что смертью не заканчивается. 우리도 마찬가지. 날마다 죽는 연습하잖아요. Поэтому то же самое. Мы каждый день умираем. 자, 우리 저녁에 잠자잖아요. Вот вечером, когда мы засыпаем, 그러니까 하루 종일 피곤했는데 몸을 다음 날 이제 일할 수 있도록 몸을 새롭게 조정하는 겁니다. и 쉬는 для того, 겁니다. чтобы телу дать отдых после трудного рабочего дня, чтобы утром встать бодреньким. 우리 육체만 정리하는 게 아니에요. Но не только 우리의 정신, 영혼도 마찬가지로 나샤 쉬게 됩니다. плоть приходит в порядок. 조정해서 다음 날 새롭게 살 수 있도록 하는 Также 거예요. наш разум, наша психика то же самое. 그러니까 우리의 Отдыхает, чтобы быть готовым к следующему дню. 우리 영혼을 다음 날 살기 위해서 조정하는 현상이 꿈이에요, 꿈. И вот как раз есть сон, да, который он регулирует нашу разум, нашу психику, готовит к следующему дню. 마치 컴퓨터처럼요. Как компьютер. 우리 뇌에도 찌꺼기가 많이 쌓여요. Вот в нашем мозге, да, всякие вот какие ненужные вот, мусор, будем так говорить. 그러니까 остатки. 컴퓨터 느려지는 것처럼 Вот так же, как компьютер замедливает свою работу. 우리도 정상적으로 작동이 잘 안 되는 경우가 Бывает 있거든요. такое, что нормально как-то не получается, что мозг 그래서 хорошо работал. 수면이 굉장히 중요한 것이 Поэтому насколько важен сон. 몸을 새롭게 하고 우리의 чтобы 정신, 뇌도 새롭게 하는 Обновить 거예요. не только плоть, но и разум, мозг наш 그래서 обновить. 사람은 마치 죽는 것과 같았지만은 아침에 눈 떠서 또 새롭게 하루 사는 Когда 거 мы 부활의 спим, да, как будто 그림자예요. бы уже умер, да, потом все равно утром ты просыпаешься, это идет как бы воскресенье наше для новой жизни. 우리는 별로 못 보겠다. 여름에 매미라는 곤충이 있는데 매미. Ну, есть такое насекомое, как цикады, да? 여름 되면 막 우는 거 있어 나무에서 Вот 우는 они 거. как они сидят, у нас-то не видно здесь, но где-то в других 근데 местах. На 애- деревьях они стрекочут там, цикады. 매미가요. 이거- 알을 땅 속에다가 딱
Оказывается, 복원을 они 해요. откладывают 나요. яйца на земле. 그러면은 몇 년 만에 이것이 깨어나서 맴이 되는 줄 И 아세요? через сколько лет, как вы думаете, они пробуждаются и превращаются в эту особь? 최하 7년에서 14년. Минимум от 7 до 14 лет уходит. 7년, 14년 뒤에 이것이 나중에 깨어나서 부활해가지고요, 매미가 되는 Пробуждается, 거예요. воскрешает и становится взрослой особью цикадой. 그러니까 실내로 부활하는 것들을 실제로 자연 세계 속에 심어둔 거예요. Яркий наглядный пример оставил это в природе нашей. 제가 О воскресении. 구원받을 때, Когда я получал спасение, 그 전도 집회를 할 때마다 на каждом библейском семинаре 나비가 이제 이렇게 показывали, 번데기가 как 나비가 это. 되어가지고 하늘에 막 날아가는 거를 영상을 늘 Постоянно 보여줬어요. показывали на видео, да, как там из вот это кокона, там бабочка, потом она улетает. 근데 이거 있잖아요. И вот следующее. 하나님이 귀를 딱 막으면은요. Когда Бог закрывает наши уши, 그게 무슨 말인지를 잘 몰라요. ты вначале не понимаешь, о чем там идет речь. 목사님들마다 왜 저놈은 나비를 자꾸 Зачем 보여주나 내가 그래. пастор на сегодня 나 이해가 안 됐어요, 한참을. показывает бабочек, да? Я на первое время никак не мог понять. 머리가 미련한 것도 Вроде 아닌데 бы не такой глупый. 영적인 것에 대해서 그렇게 둔해버린 Вот 거예요. настолько насчет духовных вещей у меня 제가 голова не 나비가 работает. 날아가는 거를 전도 집회를 몇 번째 때 깨달았냐면 한 이게 7번을 듣고 나서 уже- 7, 8번째에서 비로소 저것을 왜 보여주는지 나 그때 알았거든요. После 7-го, 8-го семинара только я понял, для чего показывают эту сцену, как из кокона потом бабочка уходит. 부활이 있다는 거는 그걸로 Вот 지금 таким 설명을 해준 образом 건데 몰랐어요. поясняют, что говорится о воскресении, что есть воскресенье, а я вот не знал. 누구한테 말도 못하고 혼자 조용히 웃었는데요. Тихо про себя посмеивался, никому ни с кем не мог 그렇게 поделиться. 말씀을 들었는데도 그것이 뭔지 모를 수가 있는 거예요. Бывает такое, что столько раз слушаешь слово, но также не понимаешь смысла. 그러니까 이게 있어요. 말씀 들을 때요. То есть есть следующее, когда слушаем слово, 저는 이런 걸 경험했어요. вот я, например, через 모두가 это, 그렇진 않아요. я не знаю, не скажу, что все, но я через это прошел. 말씀을 다 들으면 졸지도 않고 집중해서 다 듣고 고개 끄덕하고 다 이해했어요. Ты внимательно слушаешь слово, да, вообще не дремлешь, да, ты головой киваешь, все понимаешь. 그리고 기도 끝나고 기도하고 일어섰어요. И после окончания, когда помолились, все встали, я тоже встал, 하나도 생각 안 나요. но ничего не могу 뭘 вспомнить. 들었는지 하나도 모르겠어. 생각이 Что 안 я 나는 거예요. слушал, ничего не могу вспомнить. 그러니까 제가 마태복음 13장 보면서 И читает Матфея 13 главу, 새가 와서 씨를 먹어버리는 것이 뭐라는 게 좀 이해가 되더라고요. теперь стал 나중에 понимать, что означает, да, когда птицы прилетали, клевали вот эти семена. 제가 하도 못 믿으니까 Видимо, от того, что я так сильно был неверующий, 우리 не мог поверить. 담임 목사님이 전도 집회가 하루를 더 늘려서 했어요. И вот, значит, на один день продлил семинар пастор той церкви, куда я ходил. 성경이 사실이라는 걸 증거하시기 위해서 Для того, чтобы доказать, что Библия говорит правду, 평소에 안 하던 얘기를 했어요. он стал говорить то, о чем не говорил раньше. 다니엘서 Вот из книги 다니엘서 Даниила, 예언을요. вот эти пророчества Даниила, 집회 시간을 하루를 늘려가지고 на 이렇게 день продлил семинар, 열심히 설명을 и 했는데 усердно объяснял об этих пророчествах 저를 위해서 했어요. ради меня. было. 나중에 제가 들었거든요. Это я потом услышал 목사님께. от пастора. 근데 самого. 저는 그날 어땠을까요? А я в тот день как повел себя? 그 구원받기 전에 말씀 들을 때 한 번도 졸아본 적이 없어요. 한 번도. Вот до получения спасения, когда слушал слово, ни разу не позволял себе вздремнуть. 근데 다니엘서 얘기하는 그날은요. Но в тот день, когда говорили о Данииле, 시작하면서부터 от 끝날 начала до 때까지 конца, 목사님한테 얼마나 많이 수십 번을 인사를 했어요. 존으라고. я без конца вот так приветствовал пастора, то есть головой вот так вот дремал. 하여튼 눈 감겨버리면 이거 То есть, 주님 когда глаза 말씀 아무리 들어도 закрываются, как бы ты 소용없어요. не слушал Слово 아, Божие, 이게- бесполезно. И я понял, 이게 사람의 뜻대로 되는 것이 не 아니구나라는 по 걸 воле 느끼거든요. Божией все это получается, я это почувствовал. 자, 그래서 어찌됐든 Во всяком случае, 하나님이 부활의 그림자를 자연 속에도 что в 심어두셨다. природе Бог сколько угодно оставил примеров 그래서 воскресения. 구원받지 않은 사람이 가장 불행한데 И поэтому неспасенные люди, они самые несчастные. 어떤 모습으로 살든지 지금 어떤 모습으로 살든지 그거는 부차적인 거, 2차적인 거, Ну, 2차적인 거. поэтому, как бы ты сейчас ни жил, в каком виде, это все 왜? второстепенное. 잠깐이기 때문에. Почему? Потому что все это временно, приходящее. 그 부자는 보세요. Посмотрите 얼마나 на этого 날마다 богача. 잔치하고 Каждый 살았잖아요. день роскошествовал блистательно, 그죠? да, там он жил, пиршествовал блистательно. 근데 곧 Но вот он
인구에 умирает. 들어가면 어떻게 돼요? Оказался в аду. 고통이잖아요. Что там? Уже страдания, 얼마나 скорби. 고통을 갈증이 Да? Насколько он 심했으면 жаждал, пить хотел в этом аду. 나사로에게 물 한 방울만 혀에 적시게 해달라고 하잖아요. Отправил Лазаря, да, перстом хотя бы там его омочил. 실제로 그렇게 그런 고통이 있을 Значит, 겁니다. реально будут такие скорби в аду. 그래서 제일 어리석은 사람은 Самый неразумный человек, 죽음을 건너갈 때에 он когда переходит за порог смерти, 준비하지 않은 사람이에요. когда неподготовленный 그래서 идет. 내 하나님 만나기를 예비하라. 성경은 поэтому 분명하게 이렇게 얘기하고 Библия же говорится, 있습니다. приготовься к встретению с Богом. С Богом 심판날에 твоим. 쫓겨나는 사람은 방법이 А 없어요. если человек уже суд ожидает, уже поздно уже. 그리고 교회 가운데서도 다른 예수, 다른 복음, Еще 다른 в 영을 церкви 전하는 사람도 говорят 적지 об 않다는 ином 거예요. Иисусе, ином Евангелии, об ином благовестии. Немало 그래서 ведь таких людей. 가장 행복한 사람은 Самые благословенные люди, 거듭난 사람입니다. рожденные свыше. 로마서 4장 Римлянам 4 глава, 6절에서 8절입니다. 6 по 8 стихи. 4 глава, 6 по 8. Так и Давид называет блаженным человека, которому Бог меняет праведность независимо от дел. Блаженны, чьи беззакония прощены, и чьи грехи покрыты. Блажен человек, которому Господь не вменит греха. 일한 것이 없이라는 말이 중요해요. 일한 것이 없이. 그 Так. 6절에 В 6 стихе. 아무것도 행한 것이 없이. Независимо от дела, это очень важная фраза. 요거 죄를 용서받기 위해서 뭘 한 것이 없다 그 말이에요. Имеется в виду, что для прощения грехов, получения ничего не надо делать. 그런데 하나님께 의로 여기심을 받았다. Но тем не менее, Бог, вера его меняется праведно. 그 사람이 행복한 사람이다 그 И 말이에요. этот человек является блаженным. 나는 일한 것이 없는데 Я ничего не сделал, не делал. 하나님이 일하신 것이 있다 그 말이에요. Но 예수 есть 그리스도를 то, 통해서. что Бог сделал через Иисуса Христа. 그래서 진짜 행복이 무엇냐 그랬을 Поэтому 때에 истинно блаженство в чем? 죄 사함을 받는 것 Чьи грехи прощены, беззакония прощены. 그것이 7절이죠. В 7 стихе, 8절은요. а в 8 이제 стихе, 의롭다 하심이에요. то есть уже когда тебя не винит греха, то есть ты оправдываешься. 주께서 죄를 인정하지 아니한다. 즉 의롭다 이 Не 말이거든요. винит Господь греха, это значит, ты уже праведный. 이 사람이 복이 있는 사람이다. И это человек блаженный. 이것이 사람의 진정한 행복이라고 얘기를 И здесь 하니까 говорится, что это в этом истинное счастье человека. 사람들의 생각과는 전혀 Конечно, это 다르잖아요. абсолютно отличается, как люди привыкли думать. 그러니까 아담은 죄를 가리우심을 받은 사람이잖아요. То есть Адам как раз Бог сделал то, что он прикрыли его грехи. 그래서 이게 지금 이 이야기가 왜 나오냐면 Вот почему об этом говорится здесь? 복음의 진리를 로마서 1장부터 3장까지 다 얘기를 했어요. Когда апостол Павел с 1 по 3 главы четко обозначил истину благовестия, 그러면서 이제 신뢰를 듣는 거 и 신뢰. вот потом уже приводит наглядно примеры. 그럼 우리 조상 아브라함은 А что скажем Авраам, 어떻게 된 наш, 거냐? отец наш, как с ним? 아브라함도 구원 받았다고 얘기하는 Здесь 거예요. говорится, что и Авраам, он получил 그럼 спасение. 다윗은 어떻게 됐느냐? А с Давидом что 다윗도 стало? 구원 받았다고 얘기하는 거예요. Говорится, что и Давид получил спасение. 그래서 아브라함은 하나님의 말씀을 믿어서 구원을 받았고 Авраам по вере, слова Божьи, получил спасение. 그 다음에 다윗은 А Давид 죄를 가리우심을 받아 용서받고 하나님이 의롭다고 인정해 줬다는 얘기예요. поверил, что беззаконие прощены и грехи покрыты, и что Бог признал его праведным. 요 실예를 든 겁니다. То есть вот такие примеры 다른 приводятся. 구원은 없는 Иного 거예요. спасения нет по каким-то другим теориям. 그래서 좁은 문을 통과한 사람이 복이 있다. Поэтому блажен тот, кто проходит через узкие врата. 주님이 영접해 주는 사람이 복이 있는 거니까 Блажен тот, который принимает Господь. 내가 구원 받았다라는 확신이라는 건 굉장히 중요한데 Поэтому очень важно, да, уверенность, да, что я спасенный человек. 보통 사람들이 의심하거든요. А люди почему-то сомневаются обычно. 많이 받는 질문 중에 하나가 И поэтому часто задаваем вопрос, 내가 정말로 구원을 받았는지 어떻게 아느냐? как я могу знать, что действительно я получил спасение? 어떻게 알아요? А как можно узнать? 자기 속 백날 들여다봤자 몰라요. 100 дней будем заглядывать в себя вовнутрь, мы так и не узнаем. 구원은 Спасение, 우리의 몸 밖에서 оно 이루어진 일이에요. совершилось вне нашей плоти. 그러니까 일단은 내 Поэтому 안에서 찾으면 안 되고 Не надо в первую очередь искать внутри себя это 어디서 спасение. 찾아야 돼요? Где-то будем искать спасение. 성경에서 찾아야 돼요. В 성경에서. Библии должны искать. 성경에서
구원의 문제를 어떻게 말하고 있는가 확인을 해야 되는 Нужно 겁니다. проверить просто, как рассматривается вопрос спасения в Библии. 성경을 통해서 확인하지 않는 한 자기의 확신은 저 구원의 확신은 가질 수가 Пока он не 없게 돼 проверит 있어요. это через Писание, он не будет иметь уверенность в своем спасении. 그래서 Поэтому 주님이 나를 영접하실 거라는 확신 уверенность, что Бог примет меня. 그거 가질 수 있습니다. Можно иметь эту уверенность. 그래서 가장 큰 악은 Самое большое зло, 예수님의 피를 배척하는 거예요. когда отвергают кровь Иисуса Христа. 그러면 가장 큰 선은 Тогда самое большое благо тогда, 예수님의 피를 받아들이는 когда ты 거예요. принимаешь кровь Иисуса 그러니까 Христа. 여러분 그 하나님이 복음을 믿게 하신다. И вот когда говорят, что Бог помогает мне уверовать в благую весть, 맞아요. это верно. 근데 나는요. А вот я со своей стороны, 나도 믿어야 돼요. я тоже должен поверить. 이해되셨죠? Понятно, да? 나도 믿어야 되고 Обоюдная сторона. То есть и я должен уверовать, 하나님이 이 믿도록 도와주셔야 되고 이 두 가지가 다 같이 이루어지는 겁니다. должен помочь мне, чтобы я уверовал. Вот это все два фактора должны вместе работать. 어느 하나만 강조해도 안 돼요. Нельзя подчеркивать какую-то 그러니까 только одну сторону. 내가 복음을 믿습니다. Я верую в благую весть. 맞아요. Это верно. 그건 내 관점에서 얘기한 거예요. Это я со своей точки зрения говорю. 근데 하나님이 나를 복음을 믿게 해 주셨습니다. Но Бог мне еще помог мне уверовать. 그건 하나님 편에서 입장에서 얘기한 거예요. Значит, это уже с точки зрения Бога говорится. 그러니까 우리는 특별히 내 편에서 해야 될 И 것들을 поэтому то, что с нашей стороны нужно делать, 소홀하게 мы не 여기면 안 должны пренебрегать, 됩니다. лениться. 내가 여기 오늘 Вот я 모임에 сегодня 왔는데 пришел на это собрание, 내가 왔습니까? я пришел. 하나님이 오도록 이- 했습니까? Бог сделал так, чтобы я пришел. 여러분 어떻게 됐어요? Как у вас получилось? 그런 거를 Вот все это. 지나치게 따지다가 Когда слишком увлекаешься, разбираешься, 함정에 올무에 ты можешь 빠져요. уже попадешь в ловушку. 아니 내가 내 발로 왔지요. Каскад какой-то. Я же своими ногами пришел. 맞죠? Верно? 내가 온 거예요. 내가 Я 온 거. пришел. Что там говорит? 그리고 Затем, 내 보이지 않는 이면에서 вот сзади, на невидимом фронте, 하나님이 내가 여기 오도록 도와주신 거 был Бог, 맞아요. который помог мне 그건 прийти 하나님의 сюда. 일인 거예요. Это правильно тоже, это Божье дело было. 근데 요런 질문들이 중요해요. 신학적으로는 굉장히 교리적으로 중요한 С 거예요. доктринальной точки зрения вот такие вопросы очень важны. 하나님의 주권, Суверенное право Божие. 하나님이 하시는 일 100% 다 하셔야 되는 거고 Либо Божье дело, Бог со своей стороны должен на 100% это сделать, 나는 а я 내 편에서 할 일 다 해야 돼요. должен со своей 그러니까 стороны все сделать. 복음 전할 때에 Поэтому, когда вы благовествуете, 하나님이 회개케 하셔야 회개한다. когда будем говорить, что Бог должен тебе подвигнуть на то, чтобы ты покаялся, и тогда состоится покаяние. 맞아요, 틀려요. Как вы думаете, правильно такое суждение или нет? Это Бог 맞아요, должен 틀려요. тебя подвигнуть на покаяние. Как вы думаете, правильно это? 한번 생각해 보세요. 맞는 말인지 Ну, 틀린 подумайте, 말인지. насколько это правильно, вот такое суждение. 대답을 안 하시네. Не отвечаете вы что-то. 하나님이 믿게 해주셔야 아니 회개하도록 해야만 내가 회개합니까? А что, разве мы покаемся только тогда, когда Бог сделает так, чтобы я покаялся? 맞아요. Это верно. 맞아요. Верно. 자, 근데요. 그건 Но 누가 하시는 일이라고요? только чье это дело? 하나님이 하시는 일. Это Божье дело. 그러니까 자꾸 Поэтому всегда 하나님이 회개케 해야만 내가 회개한다고 이렇게 자꾸 얘기를 해버리면 когда без конца буду настаивать на том, да, что я покаюсь только тогда, когда Бог меня подвигнет на это покаяние. 맞는 말인데 Вроде бы правильно, 그건 하나님의 입장에서 얘기한 거예요. но это мы говорим с точки зрения Бога. 그것만 강조하면은 Если будем 기울어지는 거예요. подчеркивать только это, тогда наклонимся в одну сторону. 나는 А я 내가 тогда 믿어야 돼요. 내가 я 복음을. должен уверовать в Евангелии. 그러니까 회개하려면은 Поэтому, чтобы 내가 покаяться, 회개해야 돼요. я 내 должен 편에서. покаяться со своей 그러니까 стороны. 우리는 사람 편에서 해야 될 일을 얘기를 해줘야 되지. 하나님이 하신 일을 자꾸 얘기를 해버리면은 Поэтому нужно говорить также 사람들이 о том, 착각해요 이제. что человек должен сделать со своей стороны, а будем говорить только о том, что Бог должен сделать, тогда люди падут в заблуждение. 나는 회개했는데 Я вроде покаялся, 이거 하나님이 회개케 하신 건가? а это Бог не сделал, чтобы я покаялся. 거기 때문에 고민을 해요 이제 막. Начинает мучиться над этим вопросом. 왜 고민할까요? А почему мучается? 왜 고민하는 사람이 생겨요? Почему возникают люди, которые мучаются над этим вопросом? 균형을 잡지 Потому 못했어요. что у 균형을. них вот это баланса 어느 нет. 한쪽 말을 많이 자꾸 들으니까
이제 사람들이 자꾸 그쪽으로 기울어져 버리는 거예요. Потому что он слышит только одну сторону, что-то об одной стороне, да, и все время преклоняется к этому. 하나님이 회개케 하시는 것도 맞고 내가 회개한 것도 맞아요. Это верно, что и Бог подвинул меня на покаяние, и я сам покаялся. 그리고 내가 회개했다고 말하는 것이 И 정상이에요. нормально сказать, 왜? что я покаялся. 회개하라 무슨 말이에요? Что означает покайтесь? 복음 전할 때는요. Когда идет благовестие, 성경에 어떻게 돼 있어요? как в Библии написано, 예수님부터 시작해서 начиная от Иисуса Христа, 하나님이 회개케 하신다 이쪽이 강조가 돼 가지고 있는 게 아니에요. там же не подчеркивается, что Бог сделает так, что ты должен покаяться. 어느 쪽이 강조돼 있어요? что-то 네가 подчеркивается. 회개해야 된다가 강조가 돼 Там 있어요. больше подчеркивается, что ты должен покаяться. 그러니까 이쪽을 우리도 강조를 해야 Поэтому мы 되는 тоже должны 거예요. работать в этом плане. 왜 하나님이 회개케 하신다 쪽을 자꾸 강조하는 줄 아세요? А вы знаете, почему люди без конца подчеркивают, что это Бог тебя подвиг на 기본 покаяние? 바탕이 다르기 때문에 그래. Потому 바탕이. что основа, вот эта базовая основа, она уже отличается. 하나님의 주권을 자꾸 강조를 하니까 Когда 그런 вот 거예요. увлекается, подчеркивает без конца, вот это говорят о суверенном праве Божьем. 하나님의 주권과 인간의 의지는 А ведь суверенитет Божий и человеческая воля, 균형을 가지고 они в балансе идут. 가르치고 배워야 Да? 되는 Вот 겁니다. так нужно учить нас, и мы должны учиться. 그 중에 어느 한쪽만 강조해 버리면은 Если подчеркивается какая-то одна сторона только, 성경과 다른 얘기를 할 가능성이 тогда 아주 вероятность 많아요. того, что будете говорить не о том, о чем говорит Библия. 그러니까 장로교 쪽은요. Если взять пресвитерианское 하나님의 направление, 주권 쪽을 자꾸 강조를 하다가 하죠. да без конца подчеркивается суверенитет Божий. 근데 감리교 쪽은요. А вот у методистов, 자유의지를 자꾸 강조하는 쪽으로 기울어져 там они 버려요. увлекаются только тем, что есть, подчеркивается сила воли человека. 둘 다 균형을 잃은 거거든요. То есть, 둘 다. получается, и там, и тут потеряли баланс. 그래서 우리는 제일 좋은 거는 성경은 поэтому 무엇이라고 самое 말하느냐 그랬을 때 회개하라고 얘기했어요. Надо 회개하라. просто смотреть, читать Библию. Что Библия говорит? Покайтесь, значит 나한테 кайтесь. 하라고 그랬어요. 나한테. Не эти слова обращены ко 자꾸 мне. 거기다가 하나님 끌어 들어가지고 막 하나님이 회개케 하셨다는 둥 그런 얘기 할 필요 없어요. Не надо без конца привлекать еще Бога, что Бог сказал, типа, Бог подвигает тебя покаяться. Не надо этим заниматься. 그게 부족한 설명입니다. Это недостаточно пояснений. 자, 그래서 가장 큰 행복자는 구원을 받은 Сам 사람이고 блаженный, кто получил спасение. 그리고 우리는 모든 산자 중에 참여한 자입니다. И мы все являемся причастниками всех живых. 전도서 9장 4절에 보면은 Екклезиаст 9:4. 모든 산자 중에 참여한 자가 소망이 있는데 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Давайте почитаем. 전도서 9장 4절. Екклезиаст 9:4. Екклезиаст 9:4. Кто находится между живыми, тому есть еще надежда, так как псу живому лучше, нежели мертвому льву. 하나님 보시기에 나는 살아있는 자입니다. 영혼이 살았다 그 В 말이에요. глазах Бога я живой. Имеется в виду, что душа у меня жива. 그래서 소망이 있다는 Поэтому 거예요. есть надежда. 그래서 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Так как и псу живому лучше, нежели мертвому льву. 살아있는 개는 아직 기회가 있어요. То есть у живого пса есть еще шанс. 죽은 사람은 구원의 기회가 다시 없는 А 거예요. у мертвого человека уже нет этого шанса на спасение. 그리고 우리는 소망으로 구원을 받았습니다. И мы надеждой получили спасение. 로마서 8장 24절 25절. Римлянам 8 глава 24-25. Римлянам 8 глава 24-25. 같이 읽어보겠습니다. Ибо Ибо мы спасены в надежде. Надежда же, когда видит, не есть надежда. Ибо если кто видит, то чего ему и надеяться. Но когда надеемся того, чего не видим, тогда ожидаем в терпении. 우리가 소망으로 구원을 얻었다. 구원이 될 것이다 그 말이 앞으로. То есть мы спасены в надежде. То есть мы верим, что надежда, то есть спасение обязательно исполнится в 즉 будущем. 몸의 부활을 얘기하는 То есть 겁니다. речь идет о воскресении тела нашего. 아직은 이루어지지 않았다는 Это 거예요. еще не 이건 состоялось. 보이지 않는 소망이니까 Это невидимая надежда, поэтому 참아라. терпите. 그 이루어질 때까지 잘 기다려라. Хорошо, ждите
пока это все не 여러분 исполнится. 신앙생활은 Поэтому наша духовная жизнь, 기다림입니다. она 기다림. связана с ожиданием. 이왕이면 잘 기다리는 А раз уж 분을 ждать, тогда 택하세요. лучше будем ждать хорошо. 이스라엘이 예수님의 초림을 간절히 기다렸고 Вот Израиль, насколько он искренне ожидал первого пришествия Иисуса, 지금 우리는 뭘 기다려요? и ожидает до сих пор. А мы чего ожидаем сейчас? 개인적으로는 몸의 부활이지만 Каждого человека ожидает воскресения 이건 плоти. 주님의 재림을 기다리는 겁니다. На самом деле мы ждем второе пришествие Господа. 우리도 이제나 저제나 주님이 오실까 하는 이 소망이 있기 때문에 Но поскольку у нас есть надежда, да, что 어떤 Господь 형편 когда-то придет, 속에서도 잘 기다리고 잘 참아야 в 된다는 любой 거예요. ситуации мы должны хорошо уметь выдержать все это, вытерпеть и ожидать. 왜 참으라 그랬을까요? Почему нужно терпеть? 참아야 되는 많은 상황들이 뒤따르기 때문에 그렇습니다. Потому что последуют всякие разные события, действительно, где нужно потерпеть. 그래서 눈에 보이는 형적은 지나갑니다. И поэтому, вот здесь, 요한 1서 2장에 보면은 1 Иоанна, 이 세상도 그 и мир 정욕도 다 지나가는 거라고 похоть 그랬어요. проходит, все проходит. 그런데 영원히 존재하는 거 있잖아요. Но вечно 찾아봅시다. будет 요한 1서 существовать. Давайте 2장 уточним. 1 Иоанна, 2 глава, 17절 17 стих. 1 Иоанна, глава 2, стих 17, страница 181. «И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 여기 한마디로 Одним словом, 이 세상도 일시적이고 내 정욕도 일시적인 거다. и мир, и похоть, все это временное. 근데 영원한 것이 있다. Но есть вечное 하나님의 뜻을 행하는 것이 영원한 거예요. исполнение воли Божией, 그러니까 пребывает вовек. 작은 것이라도 하나님 말씀에 순종하는 것은 영원히 가는 겁니다. Поэтому, если даже мелочи мы были послушны Слову Божьему, все это дойдет до вечности. 그래서 우리의 진정한 소망이 금세가 될 수가 없고 Поэтому наша истинная надежда не может быть связана с настоящей жизнью. 그래서 우리는요 Поэтому 천성을 바라고 구원을 받았어요. мы получили спасение, ожидая небесного града. 주님과 영원히 같이 살 소망으로 구원을 Мы 받았어요. получили спасение, надеясь на вечное пребывание вместе с Господом. 영생을 누리기 위해서 구원을 받았고 Получили спасение, чтобы наслаждаться жизнью вечной. 세세토록 왕노릇하기 위해서 구원을 И 받았어요. получили спасение, чтобы вечно из рода в род царствовать. 우리는 곧 영원한 기쁨 속에서 살기 위해서 구원을 Мы 받았어요. получили спасение, чтобы вот-вот скоро радоваться, находясь в вечности. 영원한 기쁨, Вечная радость, 영원한 즐거움 вечное наслаждение. 이것이 있다는 веселье. 것을 То, что это все есть. 인생이 어려워도 잠깐 기쁠 때가 Это 있잖아요. позволяет нам, да, все равно нам радоваться в этой жизни, несмотря на все 이게 трудности. 천국에 펼린 조각입니다. 천국의 조각, Это как бы вот 천국의 작은 조각. маленький какой-то кусочек Царства Небесного. 잠깐 우리 삶 속에서 그런 기쁨, 즐거움들을 허락하시는 거예요. И поэтому Бог позволяет нашей жизни, допускает временно какие-то радости, моменты такие радостные. 주님 오시면 А когда придет уже 이것이 Господь, 극대화되는 거예요. это все 극대화. же достоинство максимума достигнет. 결혼해서 기쁘죠? 잠시 기쁘잖아요. Ну, когда 결혼해서 уступали 기쁘잖아요. брак, вы радовались так. 이것도 천국의 조각의 한 편린이에요. Это все же своеобразно как бы какой-то кусочек Царства Небесного 인생 насладились. 중에 잠깐 그런 어떤 기쁨을 허락하셔서 우리를 지치지 않고 잘 기다리도록 하신 Бог 겁니다. допускает в нашей жизни какие-то моменты радости для того, чтобы мы не утомлялись этой жизнью, хорошо выдержали. 그래서 우리 그리스도인이 겪는 지옥은 Поэтому тот ад, который христианин может испытать, 뭘까요? с чем он будет связан? 이 세상. Этот мир. 이 세상 살이가 우리가 경험할 수 То 있는 есть 지옥의 모든 жизнь в этом 것이에요. мире, это и есть ад для нас, христиан, вот через что мы проходим. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그러니까 Поэтому 인생에 대해서 신음소리가 나올 수밖에 없어요. поэтому 힘들다는 얘기가 나올 수밖에 остается 없는 только 거예요. тяжко вздыхать из-за нашей жизни, что жаловаться, что тяжело. 그 다음에 부활의 몸을 입고 Итак, облегшись в воскресшее тело, 영원히 안전하고 영원한 위로 가운데 살기 위해서 구원받았어요. мы получили спасение, чтобы потом 영원한 위로. получить вечное утешение. 그런데 이 세상에서는 Но, правда, в этой же жизни 나그네로 사는 거예요. мы живем 나그네. как странники. 지나가는 겁니다. Проходим просто. 이스라엘이 애굽에서 나와서 광야에서 40년을 지나갔던 Вот 것처럼 так же, как Израиль, да, вышел из Египта, 40 лет ходил, как странник, путники, вот,
여러분은 пустыне. 몇 년을 지나오셨습니까? Сколько лет уже прошли, кто как, 야곱이 как Яков 바로 сказал. 앞에 서가지고 네 나이가 몇이냐 하고 물으니까 Когда 뭐라고 фараон спросил 대답했어요? Якова, сколько тебе лет, что ответил Яков? 내 인생의 나그네 길이 Что 137년이라고 мой 했죠. жизненный путь, как вот странника, да, 137인가 127인가 137 лет 하여튼 там, или 127 лет. 137인데 그런데 137 лет, он сказал. 험악한 세월을 살았나이다. Но я жил вот это тяжкой жизни, как бы. 험악한 Непростой 세월을 жизни 살았다. прожил. 이게 непростую 그리스도인의 жизнь. 길이에요. А это и путь христиан. 우리도 주님 앞에 섰을 때 Мы тоже, когда предстанем перед Господом, 주님 да, 제게 70년의 나그네 생활을 허락하셨는데 Господь, Ты мне дал 70 лет жизни как странника, путника на этой 제가 земле. 정말 피곤하고 고단한 삶을 살다가 Я 왔습니다. действительно прожил тяжкую жизнь, но вот пришел к Тебе теперь. 근데 이 땅에서 그렇게 고단한 만큼 Но насколько я пострадал в этой жизни, тяжело прожил, да? 내 기쁨은 배로 Да. 커지는 И 거예요. моя радость, а вот моя радость там уже в 2 раза будет больше. 10편 89편에 보면은 89м псалме там. 모세가 하나님께 기도할 때에 Когда Моисей молился Богу, 자기 세상 살 때 고난 많았다는 거예요. он говорит, 눈물 о том, что в 많았다는 этой 거예요. жизни было много слез, много 근데 трудностей. 모세가 알고 있었던 게 있어요. Но Моисей, тем не менее, знал об одном, 주님께 что 가면 когда придет 주님이 Господу, 그거를 2배나 и 더 Господь 2 раза больше 반대로 2배나 더 복을 내려주실 것을 возместит 청하잖아요. благом. 그러니까 최소한 2배예요. 최소한 Но 2배. минимум 2 раза это увеличится. 고난 10 당했으면 Если 10 скорбей у тебя было, 죽음 건너가면 перейдешь черту смерти, 기쁨 20 최하. 20, минимум 20 그 радостей 이상 будет. 되는 А 거예요. может и больше. 찾아보실래요? Может, найдем? 안 찾아도 알 것 같은데. Если даже не найдем, кто-то знает. 시편 89편 89-й псалом. 15절인가요? 15 16절인가요? стих. 우리를 공곡케 하신 날 수대로와 우리의 화를 당한 연수대로 기쁘게 하소서 그랬죠. Давайте читать 15. Возвесели нас за дни, в которых ты поражал нас, за лета, в которых видели бедствия. 자, 보세요. Вот смотрите, 내가 10년 고생했으면 если 10 лет я пострадал на этой земле, 요것이 10년은 보장된 거예요. 기쁨이. 10 лет радости 주님께서. уже гарантировано мне в Царстве Небесном. 그러니까 Поэтому, 고난 당하는 것이 결코 проходя через 손해보는 것이 бедствия, 아니다. вы 그 ничего не 말이에요. теряете в итоге, да, получается, будет 그래서 замена 우리는 там, возмещение. 나그네로 이 세상을 삽니다. Мы живем как путники на этой земле. 이 세상은 영원한 곳이 아니고 Но этот мир не вечный. 장차 망할성이에요. 장망성. Это как город погибели будущего. 그래서 우리는 이제 주님의 재림을 기다리면서 삽니다. Так мы живем в ожидании второго пришествия. 그리고 주님의 재림이 가까워졌다고 사도 바울은 И апостол 얘기합니다. Павел уже тогда говорил, что приближается второе пришествие. 고린도전서 7장에 보면은 1 Коринфянам 7 главе, 때가 단축이 됐다. что время 주님 уже 오실 때가 더 단축이 сократилось, 됐다 еще 그랬어요. больше сократилось пришествие Господа. 지금 Вот-вот. 우리는 Сейчас 주님이 мы- 오신다는 약속의 말을 들은 지 2000년을 넘어섰어요. Уже люди более 2000 лет слушают обещание, что Господь придет во второй 오늘은 раз. 어제보다도 더 가깝고 Сегодня мы приблизились больше, чем вчера, 내일은 а завтра 오늘보다 훨씬 더 가까워요. еще больше 재림이. приближимся, чем сегодня 그래서 ко второму пришествию. 주님 곧 오신다는 생각 꼭 붙들어야 Поэтому 됩니다. крепко держите за мысль, что Господь вот-вот 뭐 그에 придет. 대한 징조들은 얘기 안 하겠습니다. Ну, об этих всяких знамениях, 그래서 признаках не будем говорить сейчас. 주님은 우리가 세상에서도 힘차게 살기를 То 원하십니다. есть Бог 힘차게 желает, чтобы мы в 살기를. этой жизни жили в полную силу. 그래서 여기 고린도전서 15장에 보면은 Поэтому 1 Коринфянам 15 главе 사망아 너의 이기는 것이 смерть, 어디 где 있느냐? твое жало? 55절부터 그렇게 돼 있잖아요. 55 стиха. 사망아 너의 쏘는 것이 어디 Смерть, 있느냐? где твое жало? 자, 우리는 그것도 이겨낸다 그 말이에요. Это означает, что мы и это преодолеем. 그래서 Поэтому 주님이 우리에게 능력을 주신다는 거예요. то, что Господь даст нам силу, 우리가 이 세상에 살 때 여러 가지 어려움이 있지만은 хоть и будет много бедствий на этой земле, 하나님께서 우리에게 힘은 공급하신다. но Бог все же будет укреплять нас силой. 자, 그래서
하나님께로 난 자마다 세상을 이긴다라고 되어 Поэтому сказано, 있습니다. рожденный от Бога побеждает этот mир. 우리는 세상을 이기는 자입니다. То есть мы побеждающие этот мир. 그래서 주님이 주시는 힘으로 Силой, данной нам Богом, 더욱 Господом, 주의 일에 힘쓰는 자들이 될 필요가 있어요. стоит нам еще больше подвязаться к делу Господню. 그래서 여기 재림을 앞에 두고 가장 간결한 본면은 15장 마지막 절일 거예요. И сам последний стих, 15장 наверное, 58절 보시면 58 같이 стих. 다시 한번 Давайте 읽어봅시다. очень подкрепляющее слово там для нас. Вместе читаем. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен перед 이 Господом. 말씀은 암송하고 마음에 새기고 있지 않았으면 좋겠어요. Как бы хотел, чтобы вы выучили эти слова, да, вот этот стих, держали это в душе своей, 그래서 믿음에 не 있어서 забывали. 견고하고 흔들릴 필요가 없고 То есть, ну, что касается веры, мы должны быть тверды, непоколебимы. 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 И 자들이라. всегда преуспеваем еще больше в деле Господнем. 주의 일에 더욱 힘쓰라 Именно 그랬습니다. в деле Господнем подвязаться, 그래서 преуспевать. 이 수고는 절대로 И 헛되지 зная, что 않아요. труд наш не тщетен перед Господом. 하나님께로부터 다 보상을 받는 То 수고입니다. есть вот этот труд, за этот труд возместит Господь Бог. 그래서 부활이 있고 Итак, есть воскресенье, 주님의 재림이 있으니까 есть второе пришествие Господа. 우리는 행복한 사람들이다. Поэтому мы блаженные люди. 그래서 견고하게 흔들리지 말고 Поэтому стоит быть твердым, 항상 непоколебимым, 주의 일에 더욱 힘쓰는 еще больше 자들이라. преуспевать в деле Господь. 안으로는 더욱 서로 사랑하고 Внутри церкви еще больше будем любить друг друга. 밖으로는 더욱더 복음 Вне 전하는 일에 힘쓰라 그 церкви еще 말이에요. больше будем подвязаться в деле 우리 благовестия. 수고는 절대로 헛되지 Потому что 않습니다. наш труд никогда не будет тщетным. 소자에게 냉수 한 그릇 주는 것도 결코 잊지 않는다고 하셨어요. Кто одному из малых сил хотя бы чашу холодной воды подаст, никогда это не забудется 성경 перед 다 Богом. 기록하시고 마지막에요. И написав все в Библию в конце, 요한계시록 22장 12절에 보면은 22 главе Откровений, 12 стихе, 예수님이 속히 오신다고 말씀하시고 сказано, что Господь вновь скоро грядет. 그리고 줄 상을 가지고 온다는 거예요. И с наградой придет, 그래서 которую 각 사람이 일한 대로 и 갚으시리라. каждый по труду своему получит. 매우 공정하게 정확하게 상을 주실 겁니다. Очень справедливо будет награда эти. 그 중에서도 특별히 큰 상이 있는데 Но, правда, есть среди них какая-то большая награда особая. 다니엘서 12장 3절에 보면은 Это 12.3 Даниила. 많은 사람을 А разумные 옳은 будут 대로 сиять, как 돌아오게 하는 светило 자는 на небе, 불창의 병과 같이 и 빛나리라. которые обратят многих к правде. 영원히 비추리라 그랬어요. 영원히 Навечно будут 비추리라. светить они. Вот какая награда этих людей 그래서 ожидает. 요셉이 자식을 낳고 Когда Иосиф родился сын, 문하세 에브라임이라고 지었잖아요. сыновья и назвали их одного Манасием, второго Ефремом. 문하세가 무슨 말이에요? А что означает Манасий? 우리의 모든 고난을 잊게 하실 것이다. Что забудутся все наши скорби и бедствия. 에브라임은요. А Ефрем, 내가 고난 받은 만큼 우리를 창성하게 할 것이다. насколько мы получили эти бедствия, насколько будем процветать. 요게 그리스도인이에요. Вот такие христиане. 우리는 문하세와 에브라임입니다. Поэтому мы тоже являемся Манасиями и 문하세 Ефремами. 같고 에브라임 같을 거다 그 말이에요. 우리의 미래가. В будущем нас ожидает судьба Манасии и Ефрема. Будем как они. 고난은 잊힐 것이고 Забудем про все скорби, 고난 받은 трудности. 만큼 우리를 Они закончатся. 굉장히 부욕해 하실 것이다. Насколько мы получали на этой земле, настолько 이게- мы 이게 обогатимся. 우리의 미래입니다. Вот что, какое будущее нас ожидает. 그래서 부활을 굉장히 중요하게 성경은 다루고 있다는 Поэтому 것. насколько важное значение придает Библия вопросу воскресения. 예수님이 부활하셨기 때문에 Поскольку Иисус воскрес, 나도 이 야- 부활하게 될 것이다. воскресну 스코어로. скоро еще. 그걸 우리의 소망으로 삼아야 Ну, 됩니다. пусть это будет нашей надеждой. 여기까지 На этом 말씀드리죠. все. 다음 시간에는 В следующий 16장이고요. раз 16 главу будем разбирать. 고린도전서 끝나고 Закончим 1 Коринфянам. 제가 이제 조금 생각이 깊은데 Я думаю долго, что бы там. 특별히 공부하고 싶은 성경이 있으세요? 공부하고 싶은 Может, у вас есть 주제라든가 какие-то пожелания, вот, чтобы какую-то книгу разобрать? 있으면은 개인적으로 저한테 Если 얘기해 есть, 주시면은 обратитесь ко мне и скажите. 참고해서 다음에 뭘 공부할 Я это 것인가 приму к 결정하도록 сведению 하겠습니다. и решу в следующую субботу, на следующей не будет, потом в субботу какую книгу будем 그래서 разбирать. 이제 고린도전서는 다음 1시간 정도 하면 끝나거든요.
Потому что 1 Коринфянам еще одно занятие, и мы завершим. 그래서 하여튼 평소에 관심 있는 주제나 성경이 Есть какие-то 있으면 главные темы, есть какие-то книги, допустим, которые вас интересуют. 건의해 주시면은 그거 중심으로 이렇게 Посоветуйте, я, может быть, 해보도록 учту 하겠습니다. и будем заниматься. 뭐 별다른 건의가 없으면은 Если особо таких ваших советов не будет, просьб, 제 생각에는 я вот думаю, 둘 중에 하나가 될 것 одно из 같은데 двух будем. 이사야 성경을 한번 전체 Исаию, 66장이니까 всю 한번 좀 Исаию, 다뤄볼까? 66 книг, 같이 может 좀 быть, 같이 읽어볼까? вместе с вами, может быть, почитаем. 아니면은 Или 사람들이 그 관심 있는 요한 계시록을 다시 한번 찬찬히 들여다볼까? Откровение, может быть, потихоньку, постепенно мы разберем то, что людей интересует эта книга. 몇 차례 했지만은 그래도 또 Несколько раз 반복해서 изучали. 더 이렇게 Почему? 살펴볼까? Повторение мать Исайя учения. лучше, Исайя. 예? Исайя лучше. Откровение лучше. Откровение мы проходили, а Исайя, по-моему, Е. еще не было так. 예, 하여튼 전체적으로 하여튼 의견을 얘기를 Хорошо, соберем 얘기를 мнение 해주세요. ваши, 그러면은 뭐 учтем. 뭐 하여튼 Да, Исаию разбирать. Ну, уж хорошо знать. 같이 기도하겠습니다. Хорошо, давайте помолимся вместе. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 하나님의 말씀을 올바로 이해하고 마음에 새기도록 역사하여 Действуй, Господь, 주시옵소서. среди нас, чтобы мы могли правильно понимать Слово Твое Божие, чтобы оно действовало в нас. 어떠한 그릇된 가르침도 우리 안에 들어오지 아니하도록 또한 저희를 Также 지켜주시옵소서. храни нас, Господь, чтобы никакое ложное учение не вошло в нас. 주님의 재림이 가까울 때에 견고하고 흔들리지 않도록 붙잡아 주시옵소서. Храни нас, Господь, в преддверии второго пришествия Господа, чтобы мы были прочны, непоколебимы. 최선을 다해서 복음과 교회를 위해서 수고하고 헌신하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, сделай так, чтобы мы сделали все возможное для благовестия, Господь, для служения в церкви. 안으로 서로 사랑하고 밖으로 Чтобы 복음 внутри 전하는 церкви 일 любили 소홀히 하지 друг друга. 않도록 은혜 베풀어 И 주시옵소서. вне церкви могли благовествовать, чтобы мы подвязались в этом, дай эту благодать нам. 곧 다가오는 전도 집회를 통해서도 Также 주님이 молимся, 예비하신 Господь, 사람들 구원 얻도록 은혜 베풀어 Через 주시옵소서. приближающийся библейский семинар, Господь, отправь нам нужных людей, Господь, которых Ты приготовил, чтобы они также получили спасение. 우리를 구속하시고 И во имя 부활하신 주 искупившего 예수님 нас и 이름으로 воскресшего 기도드립니다. Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘.